Санатана Кали Тадбута Расабара. Нивасату Нитьямихамрита Ниндини Виндана Мадури Масара. Кришна Дева Бхавантам Ванде. Манманаса Мадхукарам Арпая Нича Пада Панкаджама Каранде. Кришна Дева Бхавантам Ванде. Кришна Хе, Кришна Хе, Кришна Хе, Кришна Хе. Джин. Окей, Баджахуремана, кто споет? Потом я спою последний. Давайте помочь. Субтитры
Amala dala jala jivana tala mala. Amala dala jala jivana tala mala. Baja hore mana shinandana abaya charana ravinda marana vandana pada sevana dasyare Durgana Saki Jana Atmani Vedana Durgana Saki Jana Atmani Vedana Gadasaya Bilasare Baja hore mana Shri Nanda Nandana Abaya Charana Ravindare Prabhu hai, Prabhu hai, Prabhu hai Prabhu hai, Prabhu hai, Prabhu hai, Prabhu hai. Черная песня. Харинама Тува Анека Сварупа. Мы споем в заключение. Эта песня посвящена славе святого имени, потому что святое имя — это Рада и Кришна. И так мы прославим Раду и Кришну одновременно. 400, сколько там в черных? 494 в черных. Он у меня сегодня не транслирует, мой аппарат, но, похоже, он записывает. Я надеюсь, что он запишет что-то там после очистки регистра, что-то не то. Поэтому это очень вдохновит тех, кто любит сидеть дома и смотреть трансляцию. Так, сейчас одну секунду. Камера. Так, камера здесь. Голова. Все. Голова в порядке. Все окей. Харинама Тува Анека Сварупа Харинама Тува Анека Сварупа Харинама Тува Анека Сварупа Yashoda Nandana Ananda Vardhana Nandatanaya Rasakupa Yashoda Tanaya Rasakupa
Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Hari Namatuva Anika Swarupa Putana Gatana Trinavartahana Shakata Bhanjana Gopala Putana Gatana Trinavartahana Shakata Bhanjana Gopala Murali Vadana Gabaka Mardana Govardana Dhari Rakala Vadana Gabaka Mardana Govardana Dari Rakala Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Keshi Mardana Brahma Vimohana Surapati Dharapa Vinashi Keshi Mardana Brahma Vimohana Surapati Dharapa Vinashi Arishta Shatana Gopi Vimohana Yamuna Pulina Vilasi Все поем. Amishta Satana Nivi Mohana Avidya Filina Vilasim Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Radhika Ranjana Rasarasayana Radha Kunda Kunja Bihari Radhika Ranjana Rasarasayana Radha Kunda Kunja Bihari Rama Krishna Hari Madhava Narahari Matsyadi Gane Abhatari Rama Hari Mukunda Radhari Matsyadi Hanaya Vatari Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Govinda Vamana Srimadusudana Yadava Chandravana Mahali Govinda Vamana Srimadusudana Yadava Chandravana Mahali Kaliya Shatana Govind Kularanjana Radha Bhajana Sukhashali Kali Satana Gokula Ranjana Radha Bhajana Sukhashali Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Vidyadikanama Swarupe Prakama Baduka Morarati Rage Vidyadikanama Swarupe Prakama Baduka Morarati Rage Rupa Swarupa Pada Janinicha Sampada Bhakti Vinoda Dori Mage Rupa Swarupa Pada Bhakti Vinoda Dori Mahake Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva Anika Swarupa Hari Namatuva
Yashodanandana Nandavardana Nandatanaya Rasakupa Yashodanandana Nandatanaya Rasakupa Harinamatuva Nekasvarupa Harinamatuva Jaya Hari Nama Jaya Hari Nama Hari Nama Jaya Hari Nama Jaya Hari Nama Jaya Hari Nama Jaya Hari Nama Hari Nama Jaya Hari Nama Jaya Hari Nama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Все вместе. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Больше караталов. Krishna Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram Ram. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram. Все поем. Ram Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna Krishna. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Bo, Hare Bo, Hare Bo, Hare Bo, Nitai Gora, Hare Bo, Hare Bo, Nitai Gora, Hare Bo, Hare Bo, Hare Bo, Nitai Gora, Hare Bo, Nitai Gora. Hare Bo,
Нитай Гор Харибо, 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 Нитай Гор Харибо, Нитай Гор. Нитай Гор Премананде, Нитай Гор Премананде, Нитай Гор Премананде. Шри Харинама Прабху Ки Джай, Шри Рада Шьяма Сундар Джу Ки Джай, Шри Вриндаван Дхама Ки Джай, Шримад Бхагавад Гита Ки Джай. Нитай Гор Премананде, Нитай Гор Премананде, Нитай Гор Премананде, Хари Хари Бол. Джай Шиши Гуру Гуранга Гандарика Гиридари Рада Лалит Мадов Джуки Джай, Рада Раман Бихари, Рада Винод Бихари, Рада Нен Бихари Джуки Джай, Говинда Гупинат Мадана Махан Джуки Джай, Рада Дамада Рада Шьяма Сундара Дага Окулананда Рада Раман Джуки Джай, Кришна Баларам Махарадж Ки Джай, Кришна Мишна Пада Стутра Саташимад, Бхактивиданта Нараян Госвами Махараджа Ки Джай, Анантакоти Вайшнава Вринда Ки Джай, Самагата Гор Бхакта Вринда Ки Джай, Нитай Гор Премананде, Хари Хари Бол. Есть все-таки надежда, что оно идет в эфире, по крайней мере, Амита что-то написал. Anyway. Агьяна Тимирандасья Агьянанджана Шалакая Чакшуран Милитам Йена Тасмай Шри Гураве Намаха Гураве Гура Чандрая Радикая Тадалай Кришная Кришна Бхактая Тад Бхактая Намо Намаха Ванча Калпатару Бьяшча Крипа Синду Бьяевача Патитанам Паване Бьо Вайшнаве Бьо Намо Намаха Ананда Лиламая Виграхая Мабадивича Висундарая Тасмай маха према раса прадая, Чайтанья Чандрая намо намасте. Нитьянанда намастубьям премананда прадайне, Калохо калмашанаша джаннавапатае намаха. Аджаналамбита буджоканака вадата санкиртанай капитаро камалая такша. Вишамбаро дживаро джагадарма пало ванде джагат прия каро карунаватаро кало. Канака Джалада Гатро Нила Шонаб Джанетро Мридумада Варабхала Малати Кундамала Тарала Турана Веша Нила Питамбареша Смарани Британи Кунджа Радика Кришна Чандро Тавайвасми Надживами Твоя Вина Ити Вигьяя Ради Твам Наямам Чаранантике Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гадатара Шри Васади Гоура Бхакта Вринда Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сидят, смотрят. Прежде всего, мои бесчисленные дандавата пранама Шрила Гурудеву, Тилила Правишна Мишнапада, Стотра Саташимат, Бхактивиданте Нараяне Госвами Махараджу, затем всей Рупануга Гуру Варги, всей ученической преемственности от Шрила Рупа Госвами, также всей, в особенности Шрила Вишванатха Чакраварти Такура, комментатору Бхагавадгиты, всем дорогим преданным гостям сегодня. Также я надеюсь, что кто-то нас смотрит в прямом эфире. Сегодня совершенно неясная ситуация с трансляцией, однако что-то поступило от Амита Кришна, свидетельствующее о том, что нас кто-то слышит. Вот, по крайней мере, я нажал на запись, это обнадеживает. А у вас что-то записывается, пусть даже не транслируется. Окей, Хари Кришна. Итак, мы продолжаем слушание Бхагавадгиты, основополагающего произведения вайшнавов, преданных Кришне. Все слышали из наших гостей о Бхагавадгите? А может быть, кто-то читал? Нет? Мы уже знакомы с... Боже, у меня вылетели ваши имена, извините. Я уже знакомился с вами у двери. Слава и Ира, Вика. Вас зовут? Еще один Слава. И третий Слава Сундарананда. Троеславия, Ки, Джай на том фланге. Понятно, вас зовут? Шри Света, Ки, Джай. Да будет у нас много света сегодня. Поздравляю всех с Международным Дживским днем. То есть это день предавшихся Джив, понимаете? То есть Джива, живое существо, по природе женского начала, понимаете? Каждое живое существо
женское имеет женскую природу. Эй, Слав, сюда. Эй. Каждое живое существо имеет женскую природу. Поэтому сегодня день, международный дживский день, то есть день предавшихся джив. Поэтому с ним я вас поздравляю. Вот. По традиции мы оказываем должное почтение нашим дживам в женских телах сегодня. Поэтому вас тоже особо поздравляю. Будьте хорошими брахмачарини. Не хотите быть брахмачарини, ладно, будьте мамами тогда. Вот так. Итак, мы продолжаем Бхагавад-гиту. Мы почти завершили вторую главу. И сегодня у нас задача прочесть третью, четвертую. Времени у нас 2 часа, счет пошел. Поэтому сегодня будет много всего для вас. Будьте внимательны, это очень глубокая философия, но она очень захватывает. Поэтому, в принципе, ваше внимание последует за тем, что вы услышите. Оно будет приковано тем, что вы услышите сегодня. Это очень увлекательное повествование. Мы сделаем какую-то паузу, кто-то споет раз или другой, чтобы освежиться. Это что-то вроде Бхагавад-саптахи у нас получается, только Бхагавад-гита-саптаха. Не то что 7 дней, но, по крайней мере, более 7 лекций, 10 лекций у нас посвящено Бхагавад-гите. Бхагавад означает божественное, гита означает песнь. Бхагавад указывает на Бхагавана Кришну, на Господа Кришну, который играл роль обычного человека, когда он пришел сюда. Он был колесничим Арджуны, одного из 5 братьев Пандавов, своих очень близких друзей. И напомню, что Бхагавад-гита – это жемчужина всей Махабхараты, древнеиндийского эпоса. Махабхарата означает «Великая Индия». Бхагавад-гита значит «Божественная песня». На поле битвы Курукшетра, где сошлись Пандавы и Кауравы, 2 враждующих рода. Кришна играл роль колесничего Арджуны. Он остановил колесницу на середине поля по просьбе Арджуны. И он начал объяснять ему суть всего мировоззрения, суть всей философии. Он стал излагать во 2 главе обзор всей Бхагавад-гиты, а также философия души, что очень важно, атма, гьяна. Так вот, все миллионы воинов, которые собрались на обеих сторонах, смогли слышать то, что говорит Кришна. Сейчас с помощью небольшого микрофона мы пытаемся сделать, чтобы нас услышал зал на 100 человек. Но Кришна говорил так громко, что его слышали все воины, собравшиеся там, с обеих сторон, миллионы и миллионы людей. Так громогласно Кришна возвестил все эти истины. Итак, мы говорили об атма-татве. Арджуна пребывал в глубоком сомнении, потому что на противоположной стороне находились не просто его близкие ему люди, находились его гуру, такие как Бхишма и Дрона. Находились очень-очень дорогие ему родственники. И тем не менее, он должен был сражаться. Он опустил лук в конце 1 главы, в начале 2 главы. Он сказал: «Я не буду сражаться». И Кришна начал увещевать, и он сказал: «О, зачем это, как понять, как эта иллюзия могла одолеть тебя? Неужели ты не знаешь, что ты кшатрия? А кшатрия должен сражаться, это твой долг». И так с разных сторон, и со стороны долга, и со стороны, более того, религиозного долга, то есть дхармы, не просто воинского долга, но религиозного долга, Кришна уговаривает Арджуну сразу, не просто уговаривает, он показывает ему логически, насколько это важно сражаться, насколько важно выполнять свой долг. А что же делать, Арджуна сетует, если мне придется убивать своих близких? О, Кришна говорит, никогда не было времени, когда я бы не существовал, и ты бы не существовал, не все эти цари. Но я помню обо всех этих проявлениях, всех моих рождениях и твоих рождениях, но ты их забыл. Даже если ты думаешь, что душа умирает, рождается, развивается, стареет и умирает, подобно телу, даже если ты принимаешь тело за душу, душу за тело, все равно ты должен сражаться. Почему? Потому что не сражаться означает позор для воина. А если воин испытывает позор, для него это хуже смерти, бесчестие хуже смерти. Поэтому даже в этом случае тебе надлежит сражаться. Не так Арджуна должен был сражаться. Дальше Кришна говорил о Буддхи-йоге. Буддхи-йога – это, собственно, бхакти. Итак, обозрение
Будды-йоги мы находим уже во второй главе. Вторая глава очень-очень важна. Я не могу соврал вам, сказав, что она самая длинная, на самом деле 18-я самая длинная. И в ней 78 стихов, во второй главе 72. Поэтому мы сейчас закончим вторую главу. Приложим все усилия, чтобы вкратце рассказать о третьей и четвертой сегодня тоже. Итак, Кришна, последнее, что он сказал, это то, что Арджуне следует возвыситься над ведическими формулами «хорошо» и «плохо», учитывая, что цель вед – это служить Всевышнему. Я хочу еще рассказать о том, что есть много комментаторов Бхагавад-гиты, огромное количество, свыше 700 комментариев уже Шрила Свами Махарадж Прабхупада насчитал на одном только английском. И подавляющее большинство из них имперсональны по своей сути. Имперсональны означает модификация философии Шанкары, Адвайта Веданты, говорящая, что душа едина с Брахманом, с безличным абсолютом. Здесь ачарьи Вайшнавы, ачарьи, то есть святые учителя школы Бхакти, школы преданного служения, полностью развенчивают эту философию. Они говорят, что душа всегда индивидуальна, причем она трансцендентна по своей сути, она подобна искре, отлетевшей от пламени. Когда пламя полыхает, искры, многие искры отлетают, каждая из которых способна возжечь пламя. Мы знаем это очень хорошо, из искры возгорится пламя, товарищи. Вот, поэтому каждая искра способна разжечь пламя, означает, она способна обрести то, что мы называем сознание Кришны. Сознание Кришны. Душа – это очень сложная категория. Есть 24 элемента, да, традиционно насчитывается. 24-й трансцендентный элемент – это индивидуальная душа, атма. Помимо того, есть параматма или сверхдуша. И вот цель индивидуальной души – это встретиться со сверхдушой и установить с ней прочные отношения. Верховный Господь присутствует в сердце каждого, как параматма или сверхдуша. Он является свидетелем любого действия каждой индивидуальной души. В 13 главе мы будем это разбирать более подробно. Вот. Здесь Кришна специально объяснил философию души, чтобы объяснить, что же теперь делать, осознав, что ты душа. Да? Как найти путь к параматме, как найти путь к Верховному Абсолюту. Кто такой Верховный Абсолют? Сегодня, в особенности в 4 главе, мы будем сталкиваться с этим термином «брахман». Запомните его. Это очень важный термин ведической философии. «Брахман» означает «Верховный Абсолют». Разные люди понимают его по-разному. Но мы, вайшнавы, мы говорим не просто «брахман», мы говорим «пара-брахман». «Пара-брахман» означает «Бхагаван». «Пара-брахман» значит «Верховный Брахман». «Пара» значит «Верховный» или «Трансцендентный». И так же, как есть «парам-атма», то есть «Сверхдуша», также есть «пара-брахман», то есть «Верховный Брахман», личностный аспект Абсолюта, который является источником его безличного аспекта, то есть «Брахмана». Итак, мы сейчас прикоснулись к этим трем категориям: «Брахман», «параматма» и «Бхагаван». Это очень важные три категории. Вот я просто, как сказать, сперва, перед тем, как начать повествовать драму, я говорю о действующих лицах, кто играет в ней. Так вот, смотрите, вокруг этих понятий очень-очень много мы сегодня услышим. Они будут входить в то, что мы будем говорить. Так вот, «Брахман» – безличный аспект. «Ваданти таттаства видаттаттвам яджгьянама двоям браммети параматмети бхагаванити шабдьяте». В Шримад Бхагаватам, 2 главе 1 песни, говорится о том, что Верховный Господь обладает этими тремя аспектами. Да? Брахман – всепроникающий, безличный аспект. Параматма – локализованный аспект, сверхдуша в каждом сердце. И Бхагаван означает владыка всех достояний, достоинств. Это Бхагаван, то есть Господь Кришна в его личностном аспекте. Так вот, личностный аспект имеет ведущее значение, занимает ведущее положение. Из него исходит и локализованный аспект параматма. Так он один стал многими в этом отношении. Вот. Так же, как дживы, индивидуальные живые существа, души, он тоже стал многими. Но индивидуальные души принадлежат несколько иной категории. Каждая душа представляет собой частичку энергии Господа. Вот. Но она, подобно искре, должна найти вот это пламя.
из которого она вышла когда-то, но теперь она должна найти его в новом качестве, чтобы действительно во всей полноте задействовать свой потенциал. Да? У каждого из нас есть потенциал живой души, но мы задействуем его неправильно. Поэтому мы страдаем. Мы подвержены иллюзии. Вот как это все действует, мы все будем подробно разбирать. Просто я очертил вот эти вот как главные категории, в рамках которых мы будем мыслить дальше. Вот. И, наконец, Бхагаван. То есть джива должна вступить в взаимоотношения с Бхагаваном, Верховным Господом. Как это происходит? Очень-очень глубокий вопрос и очень-очень интересно и исполнено экстаза его познания, этого вопроса. Так вот, сейчас Кришна, мы уже начинаем теперь повествование, Кришна подходит к вопросу, кто же такой тот, кто познал Брахман, тот, кто познал Верховный Абсолют. Стхита прагья. Это термин, который здесь используется. Стхита прагья означает человек с устойчивым разумом. Стхита прагья. Здесь Кришна задает... Арджуна, опять я путаю Кришну и Арджуна. А здесь Арджуна задает первый из 16 вопросов. Те, кто записывает, отметьте, это очень важно. Вся Бхагавадгита состоит из 16 вопросов Арджуны и 16 ответов Кришны. Так вот, первый вопрос Арджуны, 2.54. Что, то есть, кто такой человек, достигший непоколебимости разума, стхита прагья? Кто он такой? Арджуна увача стхита прагья сья прабхаша самадхи стая кешава стхита дхи ким прабхашета ким асита враджета ким. Арджуна сказал: о Кешава, каковы признаки человека, разум которого утвердился в самадхи? Как он говорит, как он сидит и как он ходит? Здесь Арджуна задает 4 вопроса. Каковы признаки человека, разум которого утвердился в самадхи, то есть в трансе? Второе, как он говорит? Третий, как он сидит, то есть как он практикует? Четвертый, как он ходит? Все это мы будем рассматривать дальше по мере ответов, потому что в различных последующих стихах Кришна отвечает на эти вопросы один за другим. Шри Бхагаван сказал, Святой Господь, он сказал: о Партха, сын Притхи, то есть Арджуна, когда дживатма, индивидуальная душа, обуздав ум, избавляется от всех рожденных в нем материальных желаний и черпает удовлетворение лишь в блаженной природе своего «я», ее следует считать стхита прагья, душой, обладающей стойким разумом. Что же это за блаженная природа нашего «я»? Давайте посмотрим, что такое наше «я» и что такое наши чувства, что такое наш ум, что такое наш разум, как все это дело обуздать. Душа сравнивается с седоком, сидящим на колеснице в Бхагавадгите. Седок сидит на колеснице, держит в руках вожжи, и вот 5 лошадей. 5 лошадей – это 5 чувств. Вожжи – это ум. Возничий, который сидит – это разум. Сама колесница – это, собственно, душа. Вот. Поэтому если разум слаб, то он всегда потакает уму. Ум и разум, казалось бы, то же самое, на самом деле нет. Ум мы можем назвать интеллект, разум мы можем назвать еще интеллектом. А ум, он начальник чувств. Он начальник чувств. Его функции три. Thinking, feeling, willing. Размышление, ощущение и желание. Вот. Поэтому то, что чувства говорят, поступает к уму. Чувства собирают информацию, это поступает к уму. И ум, он их начальник, еще 6-м чувством его называют. Вот. Поэтому он решает, да, нет, да, нет. Но разум дает санкцию ему, как ему себя вести по отношению к чувствам. Поэтому разум, если он не сосредоточен на атме, если разум не подвластен атме, душе, то разум просто в нетрезвом состоянии. Он просто опьянен. Идя вслед за умом, он опьянен чувственными объектами, которыми приковывают его чувства. Вот что происходит. Поэтому
Здесь Арджуна, Кришна ведет речь о том, чтобы обуздать чувства. Это дисциплина йоги. Этот стих, который мы прочтем следующий, 2.56, очень важен. Я помню, как Шрила Гурудев, наш духовный учитель, на одной из утренних прогулок в Германии в 2007 году его цитировал. Причем он говорил о том, как нам практиковать, и он вспомнил этот стих и велел тут же Падманаб Махараджу его процитировать. Падманаб Махарадж процитировал, очень хорошо объяснил. И тогда Гурудев сказал, вот это смысл того, как мы должны практиковать. Дукешва нудвигнамана сукешва вигатасприха витарага бхая крода ститадир мунир учити. Тот, кто кого, не могут обеспокоить три вида страданий. Да? Есть три вида страданий. Адьятмика, страдания от тела и души, собственных ума, тела и души. Адибхаутика, бута, значит, живое существо, разные живые существа. Адидайвика, силы природы. Да? Кто не ликует в счастье, и кто свободен от привязанности, страха и гнева, именуется мудрецом со стойким разумом. Вот, приди в нашу жизнь несчастье, мы будем горевать. Понимаете? Наступи какой-нибудь политический кризис или война, ой, мы будем очень несчастливы. А будет экономическое процветание, мы забудемся, будем ликовать, будем опьянены всем этим материальным недолговечным счастьем. Сукеша вигатасприя. Раньше Кришна уже говорил об этом. Он говорил, что это все счастье, несчастье подобно приходу и уходу зимы и лета. Иногда жарко, иногда холодно. Что же нам поделать? Но святой мудрец, он не обеспокоен этими внешними проявлениями. Почему? Потому что он осознал свою атму. Он осознал трансцендентность своей души. Он осознал, что он ничего общего не имеет с этим всем. Для него это просто нечто вроде комара. Ну, жужжит. Ну и ладно. Пожужжит, улетит. Знаете, есть люди, которых выводит из равновесия муха, нервирует. Вот. Но святой мудрец расценивает эти внешние проявления очень-очень незначительными. Есть 9 признаков бхавы, экстатического служения Господу. Первым из них является кшантир. Кшантир означает спокойствие перед лицом приятных-неприятных событий. Казалось бы, столько поводов для беспокойства, но тот, кто утвержден в йоге, то есть в познании своей атмы, он не сбивается с толку этими временными проявлениями. Потому что это внешне, для него это внешне. Для человека, который полностью на поводу своих чувств, это нечто катастрофическое. Он просто дестабилизирован полностью, очень встревожен. Вот. Но человек, который владеет своими чувствами, почему? Потому что он утвержден в атме. Все его чувства полностью заняты трансцендентным преданным служением бхакти, мы говорим бхакти. Вот, поэтому ничто мирское, ничто внешнее, ничто сильно плюсовое или сильно минусовое его не сбивает с толку. Вот. Свободен витарага бхая крода. Он свободен от раги, от привязанности, от бхая, от страха, от кродхи, от гнева. И утвержден в своем я. Так вот, откуда берется гнев? Гнев берется, мы чуть-чуть дальше посмотрим, но я забегу вперед, от того, что мы не получаем чувственного наслаждения. Отбери у ребенка конфетку, какую конфетку? Компьютер. Что будет? Страшно, да? Ну, хоть я случайно наткнулся на одну какую-то запись на YouTube, где была передача о том, как дети кончают с собой самоубийством 11-12-летние из-за того, что родители отбирают компьютер. Страшное дело. Понимаете? Поэтому гнев. Гнев доводит до крайности. Гнев, значит, я хочу этот объект. Если не получаю, то ребенок понимаете? И никакие погремушки уже не помогут. Только новый компьютер может спасти. Вот. Поэтому это типично перед души, которая в рабстве у чувственных объектов. В рабстве у чувственных объектов. Это внешняя жизнь. Мы пришли сюда, в эту линию, ради внутренней жизни. Внешняя жизнь нас не устраивает. Мы не хотим больше гоняться за чувственными объектами и быть безумцами из-за этого. Если нет чувственного объекта, все, лезу в петлю. Одна девочка залезла в петлю и повесилась, а перед этим написала записку. Причину моей смерти ищите в интернете. Невыдуманная история. Вот. Поэтому мы всегда должны быть очень начеку,
что чувственные объекты далеко от нас, если мы не зрелы в своей сосредоточенности на своем внутреннем «я». Вот это основные принципы йоги. Йога означает дисциплина. Дисциплина чувств, дисциплина ума. И вот здесь, во второй главе, как раз Кришна и проводит эту линию, где чувственная жизнь, а где начинается йога. Вот. Здесь очень-очень много всего, понимаете. Такой нектар. Вот. Но сегодня я, во-первых, ориентирован на наших новых друзей, поэтому я больше говорю своими словами, что тоже интересно. Вот. А во-вторых, столько всего, что я просто должен все сокращать, к сожалению. 57 текст. Кто свободен от мирских привязанностей, кто не радуется приобретением и не скорбит о потере, тот обладает стойким разумом. Мы уже говорили об этом только что. 58. Если человек усилием воли может, подобно черепахе, втягивающей конечности в панцирь, отвлечь свои чувства от их объектов, значит, он обладает очень стойким разумом. Черепаха – это такой вид жизни, вот, у нее непробиваемый панцирь. Поэтому многое ей не страшно. И если она видит, что грозит опасность, она сразу втягивает свои руки-ноги, ручки-ножки себе под панцирь. Поэтому она в надежном положении. Поэтому бдительный йог, да, он видит, если чувственные явления грозят ему, тогда он также чувства вбирает в себя и, медитируя на свою суть, в своем сердце, он в случае бхакти-йоги, то есть преданного служения Господу, он всегда со своим возлюбленным Господом в своем духовном теле. Мы говорим о бхакти-йоге, это означает, что мы всегда должны помнить о нашем вечном служении Кришне. Вот, что такое вечное служение Кришне? Это нам поведал Шри Гуру в момент инициации. Он сказал, твое служение такое-то, в принципе. Ты должен делать то-то и то-то. Ты должен думать о Кришне вот так и вот так. Все очень конкретно обозначено. Это называется самбанда гьяна, знание о взаимоотношениях. Итак, Шри Гуру дал нам эти взаимоотношения, точнее говоря, не он дал, а он их как активизировал, забытые, далеко, давно забытые, вечные, прекрасные, трансцендентные. Шри Гуру нам показал, смотри, вот оно, это твое сокровище, это твое богатство, поэтому всегда будь с ним, всегда черпай наслаждение в этом служении. Так вот, наш процесс бхакти-йога, что это такое? Называется йога блаженства, йога любви. А любовь – это всегда блаженство. Бхакти означает блаженное преданное служение. Вот. Мы можем посмотреть на нашу жизнь и проанализировать, сколько у нас блаженства. На самом деле не так мало. Не так мало. Бывает, что очень трудно. Но это означает, мы, наверное, переходим на следующий уровень. Мы, наверное, переходим на в следующий класс. Потому что нам всегда нужно смотреть, как быть сильнее в любой ситуации. А чтобы быть сильнее, нужно преодоление. Нужно преодолевать препятствия. Преодоление препятствий – это часть практики, правильно? Чтобы идти вперед, нужно преодолевать препятствия. Вот. Ну, это очень много можно говорить об этом. Теперь смотрите. «Вишая винивартанте нирахарасья дейхина расаварджам расопьясья парам дришта нивартанте». Это такой классический стих. Вся вторая глава полна классических стихов. Человек, который отождествляет себя с телом, может насильно удерживать себя от наслаждений, отвлекая чувства от их объектов. Однако, вкус к удовольствиям в нем по-прежнему будет жить. Естественно, пока он не достиг совершенства. У того же, кто осознал параматму сверхдуши и обрел качество ститапрагья, устойчивости своего разума, интерес к объектам чувств пропадает сам собой. Он больше не заинтересован чувственной жизнью, такой человек. Почему? Потому что у него есть высший вкус. Высший вкус. Вот основная часть из нас здесь сейчас, да, вегетарианцы, допустим, да. Я уверен, что если перед вами положат что-то страшное, типа, извините меня, сосиску, да, то вы выбежите из комнаты, вы не сможете нюхать. Почему? Потому что мы знаем, это низший вкус. Это то, от чего мы отказались уже давно. Да. Если перед вами нальют, да, стопарик, да, вы выскочите, да, просто, потому что, ну, страшно, действительно страшно. Потому что наше сознание уже совершенно другое, благодаря Харе Кришна Махамантре, благодаря милости вайшнавов, да, мы уже совершенно другие. Причем это очень быстро, это, как сказать, грубые вещи, которые
не занимает так много времени, чтобы от этого отказаться. Почему? Высший вкус, высший вкус. Гораздо труднее отказаться от, допустим, ложного престижа, да? Пратишташа, дришташва, пачарамани, мея, гридина, тет. О, Рагунат Дас Госвами говорит, бесстыжая женщина-собакоедка, низкосословная, да? Танцует в моем сердце, слава и престижа, желание почести, слава и престижа, танцует в моем сердце. О, не так-то просто с этим порешить. Вот, если ты можешь отказаться от грубого, ты можешь не пить, не курить, ты можешь там, не есть мясо, все такое. Вот. А что касается славы и почести, о, это бхакти несет тебе, но с этим нужно уметь обращаться. Да. Поэтому есть такой этап, мы говорили, вот, когда мы встретились просто так, однажды вечером, мы говорили о таранга-рангине, да, балансировании на волнах славы и почести. Вот, тебя начинает качать на этих волнах, должен совладать с этим, не поддаваться тому, что приходят мысли типа, о, я действительно продвинут, я действительно велик и так далее. Очень-очень трудно. Ох, особенно если ты сидишь на троне и все прочее, понимаете. Вот, поэтому не так просто от этого избавиться. Вот, так же, как различная грязь может быть грубая или более, так сказать, тонкая, которую не видно сразу или не так просто оттереть. Да? Также и анардхи могут быть грубые, тонкие. Вот. Поэтому вкус к трансцендентному приходит по мере еды, как говорится, по мере ощущения объектов, трансцендентных объектов. Вот мы общались со святыми личностями, продолжаем общаться, в особенности, когда посещаем святые места, святые дхамы, да. Это очень-очень могущественные заслуги, впечатления, хочу сказать. Ну и впоследствии заслуги рождаются, сукрити благодаря этому. То есть это общение утверждает вот этот вот новый вкус, глубокий вкус, трансцендентный вкус, который качественно полностью отличен от чего-либо, что мы ощущали до сих пор. Вот, поэтому происходит такая революция, но революция, товарищи, это явление развивающееся. Поэтому не сразу, может быть, она придет. Не сразу она победит, конечно же. Вот, это может занять целую жизнь или жизни, куда уж там. Вот, поэтому мы боремся постоянно за новый вкус, за высший вкус. И когда высший вкус приходит, тогда естественным образом старый вкус уходит и влечение к нему тоже. Вот. Но практикующий садака, практикующий преданный йог, он должен быть очень-очень бдительным, чтобы не дать своему сознанию возможность быть под влиянием этих низших чувственных объектов. На каждом шагу практики мы должны быть бдительными. Да? Однажды на утренней прогулке наш Гурудев, на Говардане дело было, услышал один вопрос от одного саньяси. Ну, саньяси – это странствующий монах, там, высшего посвящения. А один наш старший саньяси спросил у Гурудева: «Гурудев, вот я хочу честно сказать, — говорит, — уже, говорит, как бы меня это не тревожит. Но иногда, вы знаете, бывает, вот, ну, как бы, ну, когда волей-неволей соприкасаешься, вот иногда что-то так, знаете, как комарик начинает, начинает что-то, как звоночек начинает звенять. Что при этом делать, Гурудев? Оставаться там или куда-то отдалиться?» Гурудев говорит: «Отдалиться. Не оставайся там. Просто. То есть, кат. Как это? Отрежь. То, что является лишним. Отрежь». Вот. Поэтому подобно тому, как мы делаем прекрасную гирлянду, и вдруг что-то начинает, как говорят эстеты, морщить. Что-то начинает мешать. С какой-то стороны какой-то стебелек очень неуклюжий проглядывает. Мы его просто отстригаем. Таким же образом мы корректируем нашу садхану. Да? А что делать, вы можете спросить. Я знаю, многие из вас бывали в таких ситуациях. Со всех сторон тебя окружают объекты, которые непонятно вообще какого толка, и скорее бы оттуда убежать. Вот. Тогда, конечно, надо бежать, вопроса нет. Что делать, если вдруг помещение, где ты сидишь, воспламеняется? Конечно, надо бежать, стремглав. Спасибо. Что бывает, когда ты рядом с огнем? Конечно, тебя согреет. Согреет. Не просто согреет, но начнет немножко так поджаривать. Вот. А затем начнет тебя немножко жечь. Вот. Поэтому вот это немножко, вы знаете как,
Нельзя быть немножко беременной, понимаете? Или ты беременный, или ты не беременный. Все, таким же образом здесь. Или тебя подожгло, или ты убежал, и тебя не подожгло. Вот и все. Поэтому майя – это такая вещь, она как акула. Да, майя – иллюзия. Она как акула. Начнешь с ней чуть-чуть играть, а откусит всю руку. Всю руку. Если привожу пример с ловцами жемчуга в Джаганатхапуре, да? Они подходят к русским преданам и говорят: «Прабу, жемчуг?» Вот. А на самом деле посмотришь, у одного из них руки нету. Акула откусила. Серьезно. А у другого ноги нету. Серьезно. Они ныряют за жемчугом и иногда платят очень дорогую цену, знаете. Вот. Хорошо, голову не откусила еще. Еще он может что-то делать. Нырять не может, но продавать может на костыле. Понимаете? Поэтому вот это майя. С ней шутки плохи. Ох, это наши старшие нас предупреждают. Кто самый старший? Конечно, Кришна. Поэтому он говорит здесь, Арджуне, об этом. Текст 60-й. О, сын Кунти, беспокойные чувства могут насильно увлечь за собой ум даже проницательного человека, который старается обрести освобождение. Проницательный человек, даже тот, кто, допустим, мадьям, да, иногда он подвергается нападкам, но до того, как человек становится на среднюю платформу, бхакти, он проходит очень серьезные испытания, анартха неврити. Избавление от нежелательных качеств. Так вот это избавление от нежелательных качеств как раз тот период, где мы должны проявлять бдительность. И если не будем проявлять бдительность, то, знаете, как преданные исчезают иногда. Исчез и все. Вот нету. Но как сладко бывает, когда возвращаются лет через 10. Тоже бывало. Вот. Лучше через 10 лет, чем через 10 жизней. Правильно? Вот. Поэтому должны быть очень бдительны. Даже проницательны. Нельзя никогда думать, что «О, я уже чего-то достиг». Никогда-никогда. Шестеро госвами никогда не думали, что они чего-то достигли. Чем возвышеннее преданное, тем он смиреннее. Непрестанно созерцая в уме. О, вот начинается цепочка. С 62 стиха напишите, запишите. 2.62. И далее. Начинается цепочка. Как происходит деградация? Ступени деградации. Де это вишаян пумсам сангас тешу паджайте. Сангат санджайте кама камат крода биджайте. Непрестанно созерцая в уме объекты чувств. Человек развивает привязанность к ним. Ну что, телек смотришь, да? Вот и получается самскара, впечатление. И эти самскары тебя тянут обратно смотреть тот же телек, те же передачи. Понимаете, что? Это опасная штука, одноглазый гуру. Очень опасно. Вот. Привязанность к ним. Из привязанности рождается желание. А из него гнев, как мы смотрели сегодня. Ребенку показали погремушку очень красивую, он тянется к ней. Погремушку не дают, он ба-а-а! И даже соска не помогает, он хочет эту игрушку, все. Не дашь эту игрушку, все, конец. Просто не даст тебе покоя. Так же и ум. Поэтому мы поем уму колыбельную. Сегодня пел кто? Ямуна баджа гуреймана, шринанда нандана, абая чаранара виндаре. Дорогой ум, пожалуйста, поклоняйся нанда нандане. Кришне, стопы которого внушают бесстрашие. Дальше смотрите. Кродхат бхавати саммоха, саммохат смрити вибрама, смрити брамшат буддинаша, буддинашат пранашити. Гнев порождает заблуждение. От заблуждения теряется память, человек забывает о наставлениях шастр. То есть, когда человек в гневе, он не понимает, что хорошо, что плохо, заблуждается. От заблуждения теряется память, забывает о ком, о Кришне прежде всего забывает. Есть наставление всегда памятовать о Кришне, никогда не забывать. Казалось бы, то тоже другое, но с двух сторон то же самое. Знаете? Всегда помнить, никогда не забывать. Когда помнишь, не забываешь, а когда не забываешь, тогда помнишь. Вот. Забывает о наставлении шастр, Писания. При потере памяти разрушается разум. Все, конец. А когда разум уничтожен, человек теряет все остальное и вновь падает в глубокий омут материального бытия. Представляете, сам Кришна, сам Верховный Господь говорит через Арджуну всем нам, как нам нужно быть осторожными с объектами чувств. Рага двеша вимуктайсту вишаян индрияйшчаран атма вайшер видхеятма прасадам падхигатчати. Тот же, кто держит в узде свои чувства и свободен от привязанности и неприязни, обретает спокойствие ума, даже если его чувства соприкасаются с различными объектами наслаждение. О, вот интересно. Как же человек остается стойким, если он соприкасается с различными объектами?
это человек, который стхита прагья. Тот человек, который обладает непоколебимым разумом. Помните еще раз эту схему с колесницей? Колесничий сидит, вожжи в его руках, 5 коней. Так вот, колесничий, который сидит, как скала, недвижим. При любых обстоятельствах, ветер, дождь, качает, там, бросает из стороны в сторону, он сидит, как вкопанный. Вот такой возница. Наверное, он там какой-то, не знаю, культурист или гимнаст или силач. Вот, но факт тот, что стхита, то есть он устойчивый. Он никогда не свернет куда не надо. Он всегда будет держать своих лошадей в узде. Также ум такого человека непоколебим, потому что разум непоколебим, ум непоколебим, чувства в гармонии. Так же, как мощный корабль, самый сильный шторм пробивает волны, просто разрезая их как ножом. Также человек, обладающий качеством стхита прагья, всегда владеет собой. Когда человек, обладающий стхита прагья качеством, достигает умиротворения, все его страдания сходят на нет. Разум такого просветленного человека всецело устремляется к желанной цели. На уровне садханы, если вы помните, кто-то читал Мадхурья Кадамбини, Вишванатха Чакраварти Такура, 2 листочка вырастают у этого растения. Какие? Первый – клеша огни, то есть все страдания уходят. И второй – шубада, то есть все самое благоприятное входит в жизнь. Понятно? Когда мы открываем окно рано утром, шторы отдергиваем, комната заливает солнечный свет. Это означает, тьма уходит, но сперва приходит свет. Так вот, свет приходит, и потом тьма уходит. Счастье приходит, несчастье уходит. Вот. Поэтому он уже непоколебим в достижении высшей цели. Что же это за стхита прагья, мы скажем чуть-чуть позже. Если ум человека не обуздан, а разум не связан с атмой, человек не сможет обрести мир, медитируя на Парамешвару, Верховного Господа. А без мира возможно ли счастье? Ну, смотрите, внешние люди всегда чем-то обеспокоены. Люди, которые не связаны со своей атмой, со своей душой, всегда чем-то обеспокоены. Всегда. И чем больше, тем хуже. Сплошные волнения. У людей бывают психозы, неврозы. Люди бросаются из окон и так далее, и так далее, и так далее. Самое популярное средство в Америке – антидепрессант. Да? Его все пьют, да? Все сплошь. И потом улыбается и говорит, very, very happy, are you all right? How are you? Fine, thank you, and you? Actually this. Он показывает this. На самом деле вот так вот у него. Почему? Потому что он в этом, как наш Гурудев, была названа его книга «Happiness in a Fool's Paradise», одна брошюрка. «Счастье в раю для глупца». Ну, для дурака, короче, по-нашему, по-простому. Вот. То есть это дурацкий рай. Когда чувственные объекты просто тебя сводят с ума, и ты становишься crazy, становишься сумасшедшим. Вот. Но тебе кажется, что ты счастлив, понимаете? На самом деле твой ум там как витает в пируэтах просто. Он как сумасшедший носится оттуда-сюда. Без паспорта, без визы, по всему мирозданию вообще, что ты только не увидел, все тебе идет на ум, а может ничего не идет на ум, вообще непонятно что. Вот. Поэтому тот, кто сосредоточен на своей атме, то есть тот, кто достиг совершенства йоги, он черпает такое наслаждение, которое не снилось ни одному вишае, ни одному материалисту, который стремится к наслаждению чувств. Вот. Теперь очень такой стих хороший, 2.67, очень я так люблю. Подобно тому, как индриянам хи чаратам янмано ну виддхаяте тадасья харати прагьям баюр навам ивам баси. Подобно тому, как ветер уносит по воде лодку, любое из блуждающих чувств может смутить необузданный ум человека и унести прочь его разум. Вот нужно избегать блуждания чувств. Знаете что? Блуждающее чувство – это хуже блуждающего призрака. Он же может приблудить куда угодно. Понимаете? И дать нам что-нибудь для восприятия, что угодно. Вот. Поэтому ум может пойти за ним, может пойти за этим чувством, блуждающим чувством, и стать одержимым. Одержимым. На этом основано сумасшествие. Наука не может определить природу помешательства. Это одержимость духами. А вот духи цепляют нас за чувства. И чувство уводит от чистого пути бхакти.
Поэтому, о могучие руки, стойким разумом обладает тот, кто держит свои чувства в стороне от их объектов. Вот это метод йоги. Держать ум в стороне, то есть чувства в стороне от объектов. Просветленное состояние такого спокойного мудреца – темная ночь для обычных джив, а дневная жизнь заблудших любителей наслаждений – ночь для владеющего собой мудреца Муни. Но это очень характерно. Когда Шрила Прабхупад Бхактивиданта Свами, да, первый проповедник сознания Кришны, на Западе открыл храм в Лондоне. Сперва это был Берри Плейс, потом это был Сохо Стрит. Но когда преданные вставали на Мангаларати рано утром в 4 утра, люди, которые наслаждались всю ночь, возвращаются по домам потихоньку. Поэтому происходит такая встреча крайней сатвы и крайнего тамаса, крайней благости и крайнего невежества. Поэтому преданные только удивлялись: боже мой, чем эти люди живут? Пьяные, полностью забывшие себя люди возвращаются откуда-то, где они пытались наслаждаться по своим домам, чтобы забыться в бесполезном сне. Тем временем преданные Кришны встают от бесполезного сна. Ну, конечно, сон тоже полезен, потому что он в сознании Кришны. Anyway, вот, чтобы служить Кришне дальше. Так вот, здесь как раз и говорит то, что для просветленного мудреца день, для того, кто не склонен к самоосознанию, ночь. И то, что для того, кто не склонен к осознанию, это ночь, для мудреца это день. Наоборот. Вот, поэтому я знаю, многие преданные страдают тем, что называется ножом, ночной образ жизни, сокращенно нож. Очень важно спать по ночам, это очень важно. Чем, как там, early to bed and early to rise makes a person healthy and wise, кажется, так шлока звучит. Раньше ложиться, раньше вставать, ты будешь очень здоровым, опять, anyway, перевод. В общем, будешь здоровым и мудрым, такой перевод, это английской поговорки. Вот, то есть, когда мы пришли в сознание Кришны в начале 90-х, было очень строго, все ложились очень рано, вставали очень рано. Вот, я знаю многих преданных, даже ачарьев мадхов, которые, ну, бывает, программа затягивается допоздна, там какие-нибудь посетители приходят, там действительно сидишь до ночи, бывает. Все равно встает 3:30, 4:30, 5:00 и делает свою практику. Потом можно доспать. Окей. А что делать, если у меня работа? Окей, adjust. Нужно все подогнать, нужно все приспособить. Вот. Дальше мы остановимся на тексте, который Кришна говорит: тот, кто спит слишком мало, ест слишком мало, спит слишком много, ест слишком много, не может быть йогом, Арджуна. Это общее наставление, но очень важны. Это правила игры. Вот. Как-то раз мне Симхагрива сказал один безвестный журналист в 90-е годы, когда сознание Кришны в экс-стране Советов развивалось. Этот журналист очень иронично, по-доброму, но иронично написал о преданных: вечно голодные и не выспавшиеся, и быстро впадающие в экстаз. Он их так охарактеризовал. Вот, то есть, лучше быть сытым и выспавшимся, а с экстазом проблем не будет. Вот. Итак, это мы про что? Ах да, про день и ночь. Подобно множеству рек, которые, впадая в океан, никогда не могут его переполнить. Всевозможные желания, возникающие в уме стита прагья муни, осознавшего себя мудреца, не могут вывести его за равновесие. Мир доступен только таким людям, а не тем, кто стремится исполнить свои желания. Видите, какая глупость стремиться исполнить свои желания. Один только леший знает, какие желания могут прийти, в какой момент. Попытаешься исполнить все их, попадешь, как называется, в капкан, да, эти чувства начнут кусать тебя, они начнут ставить тебе препятствия, они начнут обманывать тебя. Вот. Это неуправляемые лошади, поэтому если не умеешь держать уздечку, иди на водитель, как это, курсы водителей конной езды, anyway, курсы извозчиков. Иди на курсы извозчиков, чтобы стать хорошим возничим. Последний стих. О Партха, достигнутый таким путем уровень брахмана называется Брахмистити. Взойдя на него, человек уже никогда не впадет в заблуждение. Тот, кто в смертный час, даже на мгновение окажется в таком состоянии, обретет брахманирвану. Здесь немножко сложные термины, хочу объяснить.
Значит, мы говорили о том, что такое Брахман. Это Верховный Абсолют, в принципе. Вот. Нирвана – это термин, больше известный нам из буддизма. Это термин, где говорится о том, что больше нет никаких материальных обозначений для души, что она полностью погружена в Всевышнего. Вот здесь это называется Брахман, по-нашему это Парабрахман, то есть Верховный Абсолют. Верховная, мы говорим, Личность Бога, Бхагаван. То есть Парабрахман означает Бхагаван, то есть Верховная Личность Бога. Это означает, что все наши чувства, весь наш ум и разум полностью подчинены душе, которая постоянно пребывает в своих любовных, вечных взаимоотношениях с Кришной. Вот как мы это говорим уже в терминах вайшнавских. Вот, то есть Верховный Господь, Высшая Личность, и мы, это тоже Личность, по сути, также принадлежащая Высшей Природе. Вот что потрясающе. И вот это блаженное взаимоотношение между индивидуальной душой и Верховным Господом, который представлен в сердце как сверхдуша, параматма, это есть бхакти, это есть преданное служение. Окей? Понятно? Я очень упростил сегодня, вот, потому что, видите, большой материал, и также у нас есть новые друзья. Так мы закончили вторую главу. Если есть какие-то вопросы по этой концовке второй главе, можете задать сейчас. Если нет, мы продолжаем. Третья глава называется «Карма-йога». Вот я хочу напомнить. Бхагавад-гита состоит из трех частей по шесть глав. Каких? Адвайта, первая часть какая? Карма-йога. Это первая обложка этой книги, парадная обложка. Мы сразу же начинаем читать с карма-йоги. И завершающие шесть глав, чему посвящены, Дэви? Гьяна-йога. И в центре у нас что? Логический вывод. Парамананда сделает. Бхакти-йога. Молодец, логическое мышление на пятерку. Вот, то есть в центре бхакти. По бокам карма-йога и гьяна-йога. Что же такое карма? Карма означает деятельность. Все люди сейчас знают карму. У тебя плохая карма, ты сапожник. У тебя хорошая карма, ты президент. Но богатые тоже плачут, и это проблема. Вот. Поэтому нарабатывается новая карма. Как был ты раньше дворником, родишься вновь прорабом. После из прораба до министров дорастешь. Потом министр себя плохо вел и стал баобабом. Будет баобабом тысячу лет, пока помрешь. Вот вам. Народная песня, где столько важных шлок. Вот. И поэтому нужно что делать? Очень-очень правильно обращаться с этой кармой. Поэтому Кришна говорит, карма-йога должна быть, не просто карма. Понимаете как? А карма-йога. Что же значит карма-йога? Карма означает деятельность. Что посеешь, то и пожнешь. Еще одна шлока мне вспоминается. В этом мире случайности нет, каждый шаг оставляет след. Хорошая шлока, тоже народная. Вот, поэтому... Что бы мы ни делали, пусть мы даже сидим спокойно и дышим, да, вот дыхание – это карма. Мы спим, сон – это карма тоже, понимаете, что? Во сне всплывают разные образы, ум не отключен. Если глубокий сон, то разум не отключен, ум отключен, разум не отключен. Ну, то есть, так или иначе, карма идет. Поэтому мы, как сказать, о чем-то думаем во сне, что-то переживаем из глубокого прошлого, и так, что иногда прошлые жизни свои видим. В общем, разная-разная деятельность продолжается. Вот. Даже если смерть настает физического тела, тонкое тело не умирает, тонкое тело переносит душу дальше в соответствии с желаниями. Если у души были разные материальные желания, наверняка получишь материальное тело. Вот. В главе «Достижения Всевышнего» мы будем, 8-й, говорить о том, как нам избавиться от материальных желаний, пойти в трансцендентный мир. Это целая наука. Вот. Но пока этого нет, есть карма. Что же с этой кармой делать? Как говорят англичане, to do best out of bad bargain. Сделать лучшее из плохой сделки. Сделка плохая, тело материальное, а материальное. Чуть что, оно болит. Вот, так как у нас первый материальный элемент здесь, это элемент земли, то чуть что сразу запах издает, понимаете, тело. Да, вот тело, оно жило, потом умерло, и все стремятся от него избавиться. Вот, избавиться побыстрее бы, в холодильник положить, чтобы не было ароматов, понимаете? Вот значит, что эти ароматы окружают нас здесь? Что же с этой кармой делать-то? Прибавить фактор йоги. Самое главное, йога означает, само слово йога, что означает? Значит, связь. Значит, единение. Значит, единение со Всевышним
Через карму. А карма что означает? Еще раз перевод на русский. Карма? Деятельность. Значит, через деятельность. Значит, свою деятельность, точнее, сперва ее результаты, мы начинаем вручать Всевышнему. Это называется карма-йога. При этом, знаете, происходит что? Происходит инвестиция. А если инвестиция, значит, результат не пропадает. Вот к нам люди подходят и спрашивают: скажите, пожалуйста, а почему вы розовый? Ну, как розовый? Я говорю, я инвестор, я инвестирую. А вот вам розовая карточка, вот можете почитать про наши инвестиции. Знаете как? Во что мы инвестируем? В бхакти инвестируем, правильно? Вот, и поэтому мы нашу деятельность вкладываем в наши взаимоотношения со Всевышним. Вот куда мы вкладываем эту деятельность. Поэтому результаты не только не пропадают, они умножаются, индийцы очень хорошо знают, на восьмерку. То есть бесконечный результат, ненормированный вообще. Поэтому если ты ходишь, вот у нас эти фартуки есть, да, усани, собираешь милостыню, так по базарам ходишь, раньше чадр был, сейчас вот специально имеется приспособление для этой цели. Вот, так вот делаешь, о, кладут очень хорошо индийцы. Почему? Потому что они знают, инвестицию я делаю. Если это на храм, если это человеку в шафране, окей, результат будет бесконечный. Они это знают очень хорошо. Почему? Потому что врожденное благочестие, очень высокое благочестие. Вот. Человек западный, он не понимает, что этот как это, бедолага, как это, попрошайка тут делать, что он пришел вообще, иди работай. Понимаешь? Так я же работаю по специальности, ничего не знаю. Ты не трудоустроен. Вот. У них только карма, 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 а вот карма-йогой они не умеют заниматься. Понимаете что? Поэтому сперва человек, обладающий, скажем так, благочестием, начинает жертвовать результаты своего плода Всевышнему. Вот. Это называется са-кама, карма-йога, в том случае, если есть желание получить результат. Если он, как сказать, инвестор, мы говорим, да? Вот строится храм, он вкладывает хорошую долю в этот храм, и он знает, о, я буду иметь там хорошую жизнь на небесах. О, это карма-йог, начальная категория, называемая сакама. Сакама. Кама значит материальное желание. Желание наслаждаться. Так вот сакама. Са значит с. С камой он, то есть с материальными желаниями он. Вот. Поэтому хочет свой процесс, процент получить. Вот. Поэтому он дает что-то Господу, а сам список предъявляет, пожалуйста, мне вот это. Вот. Я же тебе дал, так ты мне сейчас дай. Ну, Господь, ну ладно, хорошо. Ты будешь себя хорошо вести? Буду. Ну ладно, вот тебе дом новый, хорошо. Так люди обходят Говардан и так далее, вот с этими желаниями. Называется сакама карма-йога. Я Говардан обойду, а Говардан мне дом построит. Понятно, вот все. Это называется сакама карма-йога. Дальше идет нишкама. Так вот, нишкама карма-йога – это лейтмотив всей третьей главы. Вся третья глава посвящена этой нишкаме. Нишкама значит безматериальное желание. Господи, я тебе даю, и все. Я ничего не хочу. Представляете, немножко, я думаю, у кого-то из вас ёкнуло в сердце. Как-то ничего не хочу. Ну, то что же? Вот. Я помню, как-то раз поспорил со своей бабушкой. Давно-давно, когда я только стал преданным. Бабушка, ну тоже, ну как сказать, там, христианского толка, вот. И, вот, но я напомнил слова из Библии. Говорю, Иисус сказал, не хлебом единым сыт человек. Конечно, не хлебом единым, но еще и масло надо, и все, и другое надо. И все перевернулось с ног на голову. Ясно, что она не знала этой седанты. Вот, но Иисус сказал, не только хлебом единым сын человек. Правильно, не только это нам надо. Надо нам что-то дать для Господа совершенно. Вот. Потому что многие люди поклоняются полубогам, об этом будет говориться дальше, которых 33 миллиона в индийском пантеоне, и хотят что-то себе получить. Так вот, 3.1 – это второй из 16. Вопрос Арджуны. Можете записать. Арджуна задает второй вопрос. Значит, смотрите, во второй главе Кришна дал Арджуне много всего. Он сказал ему, во-первых, совершай свой долг, даже если ты думаешь, что душа смертна, все равно совершай свой долг. Немножко кармаканды ему дал придачу. Вот. Нишкама карма-йогу ему дал там немножко. А потом Будхи-йогу дал. Он говорит, ты должен познать свое Я. Ты должен поклоняться Всевышнему. И путем гьяны ты должен сокрушить эту иллюзию, да, и так далее. Поэтому
Арджуна был встревожен этим. Он сказал: «О Джанардана, о Кришна, если ты считаешь, что разум, связанный с бхакти и неподвластный влиянию гун, выше деятельности, то почему, о Кешава, ты призываешь меня участвовать в этой ужасной битве?» То есть, если ты говоришь, с одной стороны, что нужно заниматься гьяна-йогой, да, то есть нужно постигать свои взаимоотношения со своей атмой, культивируя трансцендентное знание, медитировать нужно и так далее. Почему ты говоришь мне опять сражайся? Ведь это убийство. Понимаете? Мой разум словно смущен твоими двусмысленными на вид речами. Скажи же определенно, какой путь для меня будет наилучшим? Шри Бхагавану Вача, Кришна сказал: «О безгрешный Арджуна, я уже объявил тебе, что в этом мире есть два вида твердой веры. Те, кто занимаются аналитическим изучением материального мира, верят в путь гьяна-йоги, а йоги верят в путь бескорыстной деятельности, нишкама-карма-йогу». Вот что здесь говорится. Сейчас я немножко хочу посмотреть, что я тут отметил. Вот. Значит, еще раз. Санкья Вади Гьяни. Это те, кто занимается эмпирическими умозрительными рассуждениями, анализируя материальный мир. И второй вид – нишкапата карма-йоги, то есть йоги, поклоняющиеся Господу, вручая плоды совершения своих предписанных обязанностей. Вот. То есть, некоторые прекращают всю деятельность. Они начинают медитировать на свое «я», отрекаясь от объектов чувств. Вот. Но в этой главе, в третьей, Кришна говорит: для тебя этот путь, Арджуна, не предназначен. Почему? Ну вот возьмем нашу ситуацию. Мы где-то работаем, мы что-то делаем, да? И мы услышали: о, путь трансцендентного знания прекрасен, да? Путь вручения себя Всевышнему прекрасен. Отрекаюсь от своей деятельности. Зачем? Она связывает меня по рукам и ногам. Предамся медитации. Хорошо, я предаюсь медитации. Я отключаю все свои чувства от объектов чувств. Вот, но за стеной работает телевизор. Одноглазый гуру не спит. Телевизор работает, а что там идет? Ах, футбольный матч моей любимой команды. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна, Кришна. Какой счет? А, Спартак забил мяч. То есть он начинает медитировать на ненужные. Поэтому это его начинает тревожить. Почему? Потому что в сердце у него еще сидит Спартак, вы понимаете? Или Динамо, или еще что-то. Или любимая группа, или любимая девушка, которая его бросил. Понимаете? То есть кто-то остался обязательно. Если кто-то остался в уме, значит преждевременно принимать саньяс. Об этом еще много будет сказано здесь, в третьей главе. Вот. 18 глава Гиты называется «Саньяса-йога» – подлинное отречение. Вот. И к этому Кришна Арджуна ведет через все главы. Но как же нам быть одновременно саньяси, то есть отреченным от объектов чувств, и не делать так, чтобы чувства нас не беспокоили? О, второй вариант. Наверняка второй вариант подходит Арджуне. И об этом Кришна говорил в конце второй главы, и здесь продолжает в начале третьей, что для тебя, Арджуна, нишкапата, то есть, как сказать, недвуличная, искренняя, нишкама-карма-йога подходит. Нишкама-карма-йога означает карма-йога, которая не, то есть без желания кармических результатов. Без желания кармических результатов. Я думаю, может быть, фонарик один зажечь тут? Да. Какую-нибудь лампочку, да, это лучше для освещения при трансляции. Мне тоже немножко уже. Нет, вот эти вот. Ага, спасибо, да. Они, наверное, займет время, пока они начнут светить, да? Потому что мне очень хорошо текст виден. Может, вот эти лампы три? Ага, хорошо, да. Все. Все, спасибо. Тоже займет время. Ладно. Вот. Поэтому Кришна ни разу не говорил Арджуне: оставь свою деятельность.
Поэтому здесь он продолжает. Не совершая карму, предписанную в Писаниях, человек не может обрести знания в виде найшкарми. Найшкарми означает отстраненность от кармической деятельности. Понимаете? Пока ты не прошел через свою деятельность, предписанную тебе, ты не можешь от нее отречься. Понимаете? Нужно знать, от чего ты отрекаешься. Если ты отрекаешься от чего-то теоретического, это непрактично. Потому что оно потом вдруг возьмет и придет. Да? Очень многие дети рождаются у преданных. У многих преданных, точнее, рождаются дети. Так лучше сказать. Вот. Но когда они рождаются, они сразу получают Кришну. И они счастливы до тех пор, пока не приходит романтический период в жизни. Вот когда получается приходит романтический период, дети не знают, как им с ним быть, с этим периодом. Вот. Мы были детьми, все было хорошо. Сейчас пошли играть гормоны, и мы не знаем, что с ними делать. Поэтому они, конечно же, попадают в ловушку кармы. Да? Они начинают влюбляться друг в друга, они начинают ходить на дискотеки, в клубы. Почему? Потому что не было этого опыта. Не было этого опыта. Если есть что-то с прошлой жизни, я, конечно, упрощаю. Если есть что-то с прошлой жизни, то любой ребенок очень хорошо сможет удерживать свои чувства от внешних объектов. Но если не было определенных самскар, ребенок, попав, ну, подросток, попав под влияние иллюзии, он станет ее жертвой. Неизбежно. Вот, конечно, там наработки из прошлого не дадут ему уйти слишком далеко, но что я хочу сказать? Чувства будут тревожить, когда они на пике своего развития, да, в эти нацитые годы, то очень-очень трудно будет оторвать их от объектов. Поэтому что я хочу сказать? Поэтому отречение вот для такого ребенка, да, который не ощутил приток крови, как сказать, и период пика деятельности гормонов, для него отречение от этого будет искусственным. То есть ему можно попытаться сказать, что «О, ты должен быть брахмачари, найштика всю жизнь» и так далее, и так далее. Вот, невзирая на его качество, допустим, там уже видно, что он не будет брахмачари, да, вот, по качеству, да. Что он любит работать, что он не равнодушен к противоположному полу и так далее. Вот. Но если заставлять его быть брахмачари, то он потерпит неудачу. Да? Почему? Потому что сама природа материальная его возьмет под свое покровительство, и все. А разум-то у него не силен. Поэтому отречение, что я хотел сказать, отречение в его случае будет теоретическим. Отречение – это не теоретическая вещь, это сугубо практическая вещь. Поэтому мы должны оценить себя очень-очень трезво. Где золотая середина? От чего нам отрекаться и зачем? Поэтому всегда мы должны быть под руководством вайшнавов, опытных наставников, которые знают квалификацию каждого. Да? Шри Гуру, вайшнав, он видит квалификацию каждой души. Очень-очень зорко, хорошо он может просмотреть, что кто может делать, когда и почему. Я хочу повторить стих, а то я не закончил читать перевод. Не совершая карму, предписанную в шастрах, человек не может обрести знания в виде найшкарми. Если в сердце человека нечисто, одно лишь отречение, саньяса, тоже не приведет его к совершенству. Вот. А об этом мы чуть-чуть будем говорить дальше сегодня. Никто и мгновение не проживет в бездействии, без деятельности. Каждый что-то делает, побуждаемый привязанностью, злобой или другими качествами, говорит Кришна. Да. Тоже говорится в повествовании об Аджамиле, в шестой песне. Если человек не очистил сердце, но держит в узде свои чувства, он по-прежнему будет выполнять карму, предписанную шастрами. Но те, кто, обладая нечистым сердцем, дают волю чувствам, занимаются или акармой, не своим делом, или кукармой, то есть грехом. Mm-hmm. Вот. Такие люди никогда не смогут достичь уровня саньяса. То есть саньяса – это совершенно естественный уровень и естественное понятие. Нельзя быть саньяси, то есть отреченным от объектов чувств и искусственно. Очень-очень важная мысль, и это лейтмотив всей третьей главы, мы должны знать третью главу очень хорошо. Так вот, в третьей главе, в первых 10 стихах, 8, простите, стихах, Кришна побуждает Арджуну сражаться, ибо он говорит, душа должна действовать, поэтому ты должен сражаться, ты должен выполнять свой долг.
Сбитого с толку человека, который силой обуздывает свои действующие органы чувств, а сам продолжает думать о мирских наслаждениях, следует считать притворщиком. Здесь Гурудев дает очень жесткий комментарий, он говорит, так называемый саньяси. Тот, кто, продолжая давать волю своим чувствам, строит из себя того, кто отрекся, называется притворщиком, так называемый саньяси. У Арджуна в шастрах сказано, что человек, который использует свои органы действия и при этом держит их во власти ума и не имеет корыстных желаний, стоит выше притворщика, который избегает какой-либо деятельности. У нас есть органы действия, кармендрия. Вот, то есть, это панча кармендрия, 5 органов действия. Вот. Поэтому мы используем их в служении, мы их используем в сознании Кришны, мы говорим. Это гораздо лучше, чем просто обрубать их деятельность. Тогда будет ложная саньяса. Мы рискуем стать притворщиками в таких случаях. Выполняя предписанные тебе обязанности, такие как повторение Гаятри мантры, сандья, упасана, поклонение божествам, что-то еще. Ибо действие, карма, лучше бездействия, а кармы. Ничего не делая, ты даже не сможешь поддерживать свое тело. Вот мы видели нашего Гурудева, да, как он совершает садхану. Он может заниматься арчиной, он может не заниматься арчиной. Он может ходить на Мангаларати, может не ходить. Конечно, он показывал своим примером, что нужно ходить и так далее. Вот он постоянно был погружен в транс. Да. Все пели баджаны, песни, да, все, каждый не сводил с глаз текста, допустим, да, кто-то хорошо играл на караталах, на мриданге и так далее. Гурудев просто сидел, он был в трансе. Мы видели, это было потрясающе. Как Гурудев переживал те настроения, которые пелись в баджанах. Вот. Это называется транс, это совершенство. Но мы должны задействовать свое тело, свои чувства, ум, служение активно. Тогда мы сможем достичь такого уровня, как Гурудев. Да. Мы поем эти песни, мы сегодня целый час пели песни. Некоторые, возможно, соскучились. Но это очень важный объект практики. Почему? Потому что мы молимся словами великих душ, авторов, чтобы их настроения вошли в наши сердца. Тогда это будет подлинное исследование их настроением. Но мы не можем преждевременно имитировать уровень этих возвышенных преданных. Да? Мы не можем впадать в транс, когда у нас нет повода для этого. Это просто самообман и обман других. Поэтому все должно быть соразмеренно. Вот. Поэтому Шрила Бхакти Ракшак Шридхар Махарадж сказал, religion is proper adjustment. Религия – это правильно все гармонизировать, устроить. Правильно все соотнести. Вот. Правильное соотнесение всего, понимаете, своих способностей с тем, что ты действительно можешь и должен делать. Это называется религия. Иначе это притворство, это сахаджа. Вот. О Каунтея, говорит Кришна, любая деятельность за исключением нишкама кармы, то есть выполнение своих предписанных обязанностей без желания результатов, посвященная Вишну или Кришне, является причиной рабства в этом мире. О, какая мысль! Так что отбрось всякое стремление к плодам своих поступков и действуй должным образом только во имя его удовлетворения. Вот. Мы вечно хотим, да, в материальном мире, там, те, кто занимается бхакти, конечно, борются с этим, но обычно души хотят что-то для себя. Вот хочу что-то для себя и все. Вот. Но деятельность должна быть посвящена Кришне, тогда она чиста. Тогда новая карма не нарабатывается в лучшем случае, если это полностью нишкама. То есть нет никаких желаний, понимаете? Вот это, в принципе, шаранагати, это вручение себя Кришне, мы говорили. О Господь, я полностью Твой. Если я полностью Твой, значит, все, что я делаю, тоже полностью Твое. Мне ничего не нужно. Мне нужно только, чтобы Ты был счастлив. Да? И я вижу свою роль в этом. В том, чтобы Ты был счастлив. Дальше, в последующих стихах, Кришна говорит, дает исторический экскурс, что в Ведах испокон веков говорилось о конечной цели. Поэтому помни о том, что Веды говорят о конечной цели, и ты достигнешь совершенства так же, как мудрецы прошлого. На заре творения Праджапати Брахма, четырехглавый творец нашей Вселенной, прародитель всех живых существ, создал брахманов, то есть жрецов, да, брахманы, высшие,
высшее сословие общества, достойных совершать жертвоприношения, а также людей, полубогов, остальных существ. Он тогда благословил их, сказав: «Пусть же Ягья дарует вам процветание, дети мои, и исполнит все, к чему вы стремитесь. Поэтому удовлетворяйте полубогов этой Ягьи, пусть они в ответ удовлетворяют вас, одарив вас всем, что вы желаете. Так, удовлетворяя друг друга, вы достигнете высшего блага». О, что же это за полубоги? Есть 33 миллиона полубогов, мы говорили, в индийском пантеоне. Есть Верховный Господь, который приходит во многих-многих образах, мы говорим, Кришна. Сам ли Кришна – это изначальный образ Верховного Господа. Это чамшакала пумса Кришнасту Бхагаван своем индрари вьякулам локам мридаянти юге-юге. Огромное количество инкарнаций есть, которые исходят из него, подобно волнам, которые появляются в океане. Но изначальный источник всех волн, подобно чему? Наверное, ветер – это источник волн, да? Это сам Кришна. Вот, поэтому их невозможно сосчитать, но Кришнасту Бхагаван своем говорится очень ясно. Так вот, когда мы совершаем ягью, то есть жертвоприношение, это означает, все полубоги удовлетворены тоже. Не только полубоги, все предки, все живые существа. Ятатарор мула нища чанена тирпиантитат сканда буджа пасака прана пахарасче индрианам ачютеджи. Шахаранам ачютеджи. Подобно тому, как мы поливаем корень дерева, расцветают его, то есть появляются его листочки, расцветают цветы, дерево начинает плодоносить. Таким же образом, если мы хотим кушать, мы кормим что? Сперва кладем пищу в рот. Потому что рот – это как ворота в желудок, поэтому, пройдя через пищеварительный тракт, пища поступает в желудок и питает весь организм. Поэтому, если мы, допустим, чувствуем усталость в руках, то нам не нужно запихивать пищу в руки или в ноги, нужно положить пищу в рот. Поэтому нам не нужно отдельно поклоняться полубогам, чтобы совершать яги. Что полубоги – они верные слуги Кришны. Верные слуги Кришны, они его руки, они его ноги, они, то есть его неотъемлемые части. Вот, но отдельно мы не питаем их. Почему? Потому что мы поливаем корни дерева, а ветви, листья, цветы, плоды – это уже следствие того, что само дерево питается. Вот, но питание поступает через что? Через корни. Поэтому корень всего – это Вишну. Это наша ягья. Какова наша ягья? Каково наше жертвоприношение? Воспевание святого имени. Санкиртана ягья. Харирнама, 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 ива кевалам, калу, настиева, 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 гандиранитва. Нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути. Повторено три раза. Чем воспевание святого имени, воспевание святого имени, воспевание святого имени. Повторено три раза. Что это за святое имя? Очень много разных веков, много разных мантр. Сейчас в Кали-Югу железный век раздоров и лицемерия. Лучшая мантра – это Харе Кришна Маха Мантра 3-4. Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе. Вот это ягья, о которой говорится в третьей главе. Об этой ягье говорится здесь. Раньше мудрецы совершили ягьи. Какие? Зерновые бросались в огонь, подливалось масло. Так огонь разгорался очень сильно. Огонь, собственно, это уста Господа Вишну, это рот Вишну. Через него злаки поступают ему. Поэтому он поддерживает все живые существа, когда полубоги довольны, идут дожди, и вырастают злаки, и все общество процветает. Вот. В странах, где есть засуха и стихийные бедствия, означают, люди неблагочестивы. Они не совершают яги, или они молятся Богу, но они убивают животных, поэтому полны агрессии. Вот. В таких странах видно, что яги по-настоящему не совершается. Все живые существа появляются на свет от зерна, выросшего благодаря дождю. Дожди происходят от яги, а яги рождаются из предписанного долга. Вот здесь выстраивается эта последовательность. Как-то раз в конце первой лекции по Шиваратри кто-то спросил, или нет, второй лекции, кто-то спросил про то, что бывает между рождениями и так далее. Поэтому я вспомнил Веданта Сутру. И что там говорится об этом? Обычно человек, пройдя суд Ямараджа, бога смерти, и попав по распределению в рай или в ад,
возвращается сюда, на земную планету, и возвращается душа через зерно, через капли дождя, падает через капли дождя, впитываясь в почву, попадает в корни растений. И так вырастает зернышко. Так вот, это зернышко потом, если, а потом съедает какое-то живое существо, млекопитающее. Если у этой души карма попасть в чрево млекопитающего, родиться из его чрева, то съедая это зернышко, млекопитающее съедает, так сказать, эту душу, вводит себе в семя, самец. Вот, и потом вводит в процессе оплодотворения в чрево будущей матери. Так душа опять проявляется в этом мире в определенном теле. Если же по карме человек должен, простите, душа должна родиться в теле этого растения, тогда она остается растением. Вот, или минералом, или еще как-то. Но вообще все проявляется через эти капли дождя, и здесь вот это вот прослеживается на этом примере. Появляется на свет от зерна. Вот таким образом от зерна. Знай же, что предписанный долг определен ведами, а веды исходят от Акшары, то есть непогрешимого Господа. Таким образом, вездесущий Брахман неизбежно пребывает в яге. Поэтому, когда мы, я просто перевожу на наш язык, мы совершаем ягью. Какую ягью? Санкиртана. Значит, воспевание святого имени. Верховный Брахман, значит, Кришна, всегда пребывает в чем? В святом имени. Это наша яги сейчас. Мы не сидим с ложками и не льем ги. Вот, хотя мы иногда это делаем изредка, по большим праздникам. Вот, но мы повторяем святое имя каждый день на четках. Вот, тем нашим друзьям, если кто-то хочет начать повторить святое имя, мы можем сегодня дать четки. Просто повторяйте святое имя. Вот, это наша яги, то есть жертвоприношение. О, Арджуна, тот, кто в этом мире пренебрегает кармой, предписанной ведами, привязывается к своим чувствам и вовлекается в греховную деятельность. Так его жизнь проходит впустую. Поэтому нужно делать то, что определено для тебя. По социальной и духовной структуре мы являемся кем-то. Кто-то из нас рабочий, кто-то из нас ученый, кто-то из нас там домохозяйка и так далее. Каждый должен делать свою деятельность. Не нужно перепрыгивать через нее преждевременно. Вот, чтобы путем бескорыстного выполнения своих обязанностей и посвящения результатов Всевышнему мы смогли стать кем? Гьяни. Так вот, это связующее звено между второй и четвертой главами. Третья глава – карма-йога. Без настоящего исполнения карма-йоги мы не можем стать гьяни, то есть не можем постичь трансцендентное знание, которое Кришна в четвертой главе передает Арджуне. Поэтому без всякой привязанности, неуклонно исполняя свой долг, действуя таким образом, человек достигнет высшей цели. Тебе надлежит всегда исполнять свою карму и быть при этом свободным от любых привязанностей. Только так можно прийти ко Всевышнему. Нишкама карма-йога называется. Знаете? Делай свое дело и всегда помни о Кришне. Это как платформа, с которой мы продолжаем. Святые цари, подобные Джанаки, достигли высшего совершенства, исполняя свой долг. Так и ты, чтобы явить хороший пример людям, тоже должен выполнять свою обязанность. Дальше Кришна дает одну формулу, очень важную. Обычные люди всегда следуют примеру великого человека. Как бы он себя ни повел, весь мир начинает ему подражать. Вот, пожалуйста. Раньше цари были святыми, все. Каждый царь был святым. Даже, вы знаете, в 19 веке, да, еще было представление у народа, царь значит от Бога. Царь значит от Бога, и действительно он от Бога. Но потом цари, когда началась Кали-юга 5000 лет назад, после Парикшита, Дхана-Меджая и других, цари стали развращенными, стали эгоистичными, стали эксплуатировать своих подданных, сбирать с них налоги и так далее. Поэтому у президентов там золото на серебре и так далее, драгоценные камни, а народ голодает. Вот, поэтому цари очень неблагочестивые, поэтому, что бы ни сделал правитель, все следуют его примеру. Если правитель, допустим, разводится, да, то все начинают разводиться. Если правитель пьяница, хорошо знаете, все начинают пить и так далее, и так далее. Раньше в Турции была Османская империя, да, и развод был запрещен. Потом пришел Ататюрк, женился на одной там какой-то 20-летней, потом через 5 лет развелся, понимаете? Турция в шоке вообще. Вот. И сейчас Турция европейская страна, вот, с совершенно европейскими привычками. И уровень наслаждения очень высокий. Мусульманство хотя бы давало какую-то основу, да, четкой морали. Поэтому развод запрещен и так далее.
Индира Ганди запретила, то есть Индира Ганди, я слышал, она разрешила развод в Индии, вот она. Поэтому с тех пор все стало деградировать в Индии тоже. Вот поэтому очень-очень важно, если кто-то занимает ведущее положение, он должен очень четко следовать, чтобы ему следовали должным образом. Дальше Кришна немного иронично говорит Арджуне. «О, Арджуна, мне нет нужды выполнять какие-либо обязанности». Почему? Потому что во всех трех мирах нет ничего, чтобы было для меня недостижимо, как и нет того, что я желал бы обрести. Тем не менее, я всегда исполняю тот или иной долг. Правильно. Для Лока Шикши. Для того, чтобы дать наставление обычным людям. Вот, ведь Кришна это, смотрите, он же предводитель всего человечества, правда? Так... то у нас дальше мы уже полтретьей главы прочли. «О, Арджуна, если я не буду с великим тщанием исполнять свой долг, обычные люди непременно во всем последуют моему примеру». Раньше Кришна явился как Рамачандра, Рама, идеальный царь. Он всегда был предан своей супруге Сите. Если посмотрим на Кришну, у него было 16 108 жен. И он являл такие игры, которые не являла ни одна другая аватара. Но Рама очень четко, только одна супруга Сита, поэтому, как ее, Шурпанаки, он отрубил нос и уши из Лакшман, потому что она хотела выйти за него замуж и так далее. Он был верен Сите, он был всегда лучшим другом, покровителем, защитником своих подданных и так далее, и так далее. «О, потомок Бхараты, невежественные люди исполняют свой долг, привязываясь к нему. Мудрые же не должны действовать, то есть должны действовать без привязанности, лишь для того, чтобы явить людям образец для подражания». Как же исполнять свой долг без привязанности? Вот это вот называется настоящая карма-йога, которая нишкама, то есть без желания чего-то для себя. Понимаете как? Люди страдают из-за привязанности. И антипатии. Симпатии и антипатии. Поэтому Арджуна, он поддался вот этому же, этой слабости. И Кришна ему сказал на поле битвы, он сказал, зачем ты привязываешься к своим родственникам? Тот, кто родился, все равно погибнет. А сейчас ты должен исполнять свою дхарму. Ты должен сражаться. Воин, настоящий кшатри, согласно долгу кшатри, согласно, как это называется, артха-шастрам, говорится, ты должен сражаться без привязанности. Но у Арджуны было представление в начале Бхагавадгиты, у него было представление, мы говорили, согласно дхарма-шастрам, то есть ты должен любить своих родственников даже и не сметь убить их, даже если они, там, допустим, негодяи и так далее. И так далее. Вот, но Кришна сказал, нет, высшее разумение – это долг кшатри здесь. Почему? Потому что ты не просто кшатри, ты кшатри на моей стороне. Все идет по моему плану. Я немного забегаю вперед. Кришна сказал, все идет по моему плану, поэтому ты должен, не привязываясь к результатам, выполнять мою волю, он сказал. Тот, кто мудр и сведущ в гьяна-йоге, не станет смущать умы невежественных людей, побуждая их оставить свои обязанности и встать на путь обретения гьяны. О, это очень важно. Вместо этого он сам будет добросовестно, спокойно, без привязанности и исполнять свой долг и побуждать других заниматься предписанными делами. Вот. Здесь этот раздел, он очень важный, и здесь Кришна опять побуждает Арджуну действовать из чувства долга. Здесь, в этом стихе, он говорит ему, как обращаться с другими людьми, которые еще не имеют гьяны, не имеют знания, трансцендентного знания. Не беспокоить невежественных людей. Невежественный человек не может поступать так, как, может быть, мы бы того хотели. У нас есть какое-то знание, мы начинаем невежественного человека, так сказать, грузить. Да. Давай принимай саньясу. Давай бросай все. Вот наше поколение, начало 90-х, очень хорошо это знает, очень хорошо. Преданные бросали работы, институты, семьи, понимаете, ради Кришны. А потом в итоге что? И не профессии, и не бхакти. И ни того, ни другого. Дети в гурукулах, понимаете? И потом разбитые судьбы, потом Кришне они показывали кулак. Почему? Потому что общество не вдохновляло их вот это соблюдать. Правильно. Понимаете? То есть анадхикара, все, масса разных поступков совершалось просто на безосновательную, без адхикары, без основания.
Поэтому Шри Гуру, что он делает? Он проницательная личность. Что он говорит ученику? Не будь анадхикари, то есть не действуй в несоответствии с твоей квалификацией. Всегда действует только соответственно с квалификацией. Поэтому мы никого не грузим в нашей проповеди, понимаете, наше поколение особенно. Мы знаем это. Мы говорим просто, знаете как, действуй соответственно со своей квалификацией. Я беру саньяс. Ладно, саньяс не беру, беру шафран. Потом поступаю на работу или положу семью, понимаете? То есть, ни то, ни другое. То есть, будь семьянином, работай. Хорошо, не хочешь жениться, не женись, очень хорошо. Но если нужно поработать, поработай. Вот, принимать саньяс преждевременно очень плохо. 53 глава об этом. Нишкама, карма-йога. Вместо этого он сам будет добросовестно спокойный при беспрязанности. Да, чтобы показывать пример другим, даже если он очень высокого уровня. Знаете, он будет вести себя как обычный человек. В этом суть проповеди. Наш гурудев, любой гуру, да, он практикует сам, как бы, понимаете? Допустим, гурудеву не было нужды повторять столько кругов. Зачем? Вечная служанка Шримати Радхики, допустим. Но всегда с мешочком, всегда. Самая популярная фотография Шрилы Гурудева всегда с мешочком. И он однажды очень озадачил наших саньяси в одном фильме, вы, может быть, его помните, «Вьяса Пуджа, Малайзия, 2009». Он сказал, когда у меня длинные перелеты, а в том году Гурудев очень далеко летал, особенно зимой, на 10-й год он летал так, Южная Африка, Вьяса Пуджа в Бразилии, потом опять Южная Африка, потом что-то, а потом Индия. Вот такие перелеты. Специально на Вьяса Пуджа из Южной Африки в Бразилию. Вот. Говорит, когда у меня длинные перелеты, я повторяю не один лак, я повторяю два лака, то есть не 64 круга, а 128 кругов. Один круг, Хари Кришна, это 108 раз Хари Кришна Махамантра. Вот. И Гурудев таких кругов, значит, если длинный перелет, он не спит, и два лака, то есть спокойно. И никакой усталости, говорит, почему? А ему не надо уставать, зачем? Потому что он вечная служанка Шримати Радхики. Какой усталость, слушай, дорогой. Там совершенно, там абсолютно, там уже полный транс, понимаете, это высшая ступень бхакти. Вот, он нам просто показывал, типа, ну я садок, вы видите, вот у меня вкус немножко есть, и хочу с вами поделиться, типа, понимаете. Вот, но преданный Падманабха Махарадж только смеется, говорит, how is it possible, Gurudev, I cannot understand, how is it possible, я не знаю, как это возможно, Gurudev, как такое возможно, I cannot believe, невероятно, ну, вот. Для нас невероятно, потому что мы повторяем, что там показывает, о, там, сейчас в каждом самолете есть, значит, можно выбрать канал, там, посмотреть, что там показывает, понимаешь, Хари Кришна, Хари Кришна. А какая там программа? Хари Кришна Хари Рама. А какая там программа? Это у нас мысли, понимаете? Такая личность, как Шри Гуру и чистая Вайшнава, у них совсем другое. О, могучие руки Арджуна, тот, кто постиг татву, то есть философскую истину, кто знает, что душа не соприкасается с гунами. Что такое гуны? Гуна, вообще говоря, веревка на санскрите. Есть три гуны материальной природы. Гуны означает, как сказать, модусы, то есть факторы, которые пронизывают все здесь, в материальной природе. Три. Сатва, раджас, тамас. Благость, страсть, невежество. Что бы мы ни взяли, любое явление в этом мире, из любой области, все это принадлежит той или иной гуне. Что-то в страсти, что-то в благости, что-то в невежестве. Но здесь Кришна побуждает нас через Арджуну стать Ниргуна, то есть возвыситься над гунами, над этими веревками, за которые, подобно кукловоду, нас дергают постоянно. Свободными это. Знаете, если ты играешь в карты, у тебя есть джокер, ты свободен. Любой, даже козырной, во власти этого джокера, он все сметает. Вот так же и здесь. Если у тебя есть козырной в виде трансцендентного знания, то тебе уже совершенно не интересен этот мир и все его гуны и все прочее. Вот. Что говорить о Кришне, если он создатель этого мира и всех гун? Вот. Поэтому тот, кто знает татву, постиг философскую истину, его душа уже не соприкасается с гунами. Кому ведомы законы кармы, никогда не станет по ошибке считать себя исполнителем действий. Поэтому он не отождествляет себя с чувствами. Люди, сбитые с толку влиянием трех гун, это очень хороший стих, пракритир гуна саммудха,
Подожди, Пракритя Криямана Ни был стих, вот этот очень хороший. Да, Пракритя Криямана Ни. Гунай кармани сарваша аханкара вимудхата картахам ити манете. Все виды материальной деятельности выполняются гунами материальной природы. Но то, чей разум замутнен ложным эго, считает самого себя исполнителем всех действий. Человек построил дом, ты: я построил дом, да не ты. Это гуны сработали. Тебя вовлекли в процесс. Вот и все. Ты просто пешка. Ты ничего не сделал. На самом деле. Я, человек, это звучит гордо, я построил, я там отец нации, еще кто-то, потом карма пришла, кирпич на голову, бац, и все, вот и все, вот и все геройские поступки, все сошло на нет. Поэтому люди, сбитые с толку влиянием трех гун, привязываются к объектам чувств. Но тот, кто в совершенстве постиг истину, не должен беспокоить этих недалеких и невежественных людей. Вот опять для проповедника запиши 3.29. Не беспокоить невежественных людей, сбитых с толку гунами. Если кто-то сбит с гунами, с толку гунами, оставь в покое. То есть можно говорить, если он приятно настроен, если он достаточно благочестия, чтобы воспринять то, что мы говорим, тогда мы можем продолжать. Если ему интересно, мы можем продолжать. Если он: давай, заливай, харибол, вот тебе просадно, если не понимаешь, что такое шарик, вот тебе яблочко. Просто яблочко. Вкусное яблочко с моего огорода. А, ну спасибо. Хорошо. Просад. Окей. Так сознание меняется. Священная пища называется просад. Сосредоточив свой ум на своем «я», посвятив все усилия мне и избавившись от желания, чувства, собственничества и скорби, вступив в сражение, призывает Кришна Арджуна. Опять вступив в сражение. Почему вступив в сражение? Да потому что он кшатри, он не может не воевать. Он не может стать саньяси на поле боя. Как ты можешь стать саньяси? Сесть и говорить «Оум, оум» посреди боя, там поля боя, там стрелы летают. Там колесницы ракочут, там солдаты гибнут, знаете. А он будет сидеть: оум. Не к месту, совершенно не к месту. Но знай, что завистливые люди, которые пренебрегают этими моими наставлениями, лишены всякого здравомыслия и совсем не знают истины. Все их попытки достичь совершенства обречены на неудачу. Даже мудрый, рассудительный человек поступает в соответствии с развитыми в нем наклонностями, ибо каждое живое существо следует своей природе. Что же даст тебе подавление этой природы? Ну вот опять, начинаешь принимать саньяс, подавляя свою природу. Зачем? Зачем преждевременно прыгать на верхушку дерева? Да, саньяси очень высокий уровень, очень высокий уровень. Наша диди сказала, говорит, саньяси, если он делает что-то не так, это уже грех. Сразу же греховно. То есть чуть что делать нет. В других варнах, в других аштрамах я имел в виду, если ты грехастха, если ты что-то сделал не так, не страшно. Не так страшно, как если для саньяси, для брахмачари. Поэтому вот этот цвет, шафран, очень большая ответственность. Очень большая ответственность. Вот. И не нужно стремиться к преждевременному отречению. В то же время, не вовлекаясь в пучину чувств, взаимодействуя чувств с их объектами, всегда найти эту золотую середину. Все чувства неизменно пребывают во власти привязанности и неприязни к их объектам. А садаки, тому, кто идет духовным путем, не следует идти у них на поводу, ибо такая привязанность и неприязнь мешает ему достичь цели. Привязанность и неприязнь. Неприязнь – это та же привязанность, со знаком минус. Поэтому, если мы вспоминаем о чем-то очень неприятном, фу, какая гадость, это та же привязанность. Поэтому отбросите мысли, не медитируя на то, что приятно, неприятно. Есть один стих, он очень хороший, очень, кстати, он мне сейчас вспомнился, из Бхагаватам, 11-й песни. Пара свабхава кармани напрашамся на гаргает. Вишвам экантикам пащат пракритя пурушен нача. На материальную природу смотри, нет, начинается так. Пара свабхава кармани. Значит, на природу других и на их качество смотри без привязанности и без отвращения. Почему?
Потому что если ты будешь смотреть на них с привязанностью или с отвращением, создастся мост между их поступками и их качествами и твоим сердцем. Поэтому эти качества по этому мостику перейдут в твое сердце. Это очень-очень важно. Кришна говорит Уддаве в 11-й песне. Вот, поэтому мы пытаемся быть лишенными симпатии и антипатии. Симпатии и антипатии. И таким образом медитировать на то, что действительно является предметом медитации. Именно Кришна. Вечный. А на материальную природу мы просто смотрим, как на комбинацию Пракрити и Пуруши. То есть Верховный Господь вступил в взаимодействие с, как это, Прадханой, Вишну. Прадханой и Пракрити проявилась. Да, материальная природа проявилась. Ну и Бог с ней, как говорится, с этой материальной этой природой. Давайте брать от нее только столько, сколько нужно для преданного служения. Не слишком будем привязаны и не слишком будем питать большое отвращение к ней. Да. Мне один преданный как-то раз сделал это замечание, я очень благодарен ему. Мы жили в Англии, и мы ходили вечером по парку. Я сказал, ему признался, говорю, знаешь, говорю, I don't like England. Говорит, мне не нравится Англия. Он говорит, зачем ты говоришь о своих антипатиях? Это, говорит, создает викшепу. Викшепа означает отвлечение. Ты начинаешь думать о чем-то со знаком минус. Что тебе нравится, что тебе не нравится. Вот, не думай, что тебе нравится, что тебе не нравится. Англия есть Англия. Если ты живешь, живи. Не нужно говорить ни ах, какая прелесть, ни ах, какая гадость. Ни того, ни другого не нужно говорить. Просто живи. Вот. И медитируй на свою внутреннюю природу. Гораздо лучше следовать своей свадхарме, пусть даже несовершенным образом, чем в совершенстве и исполнять чужие обязанности. Дальше Кришна говорит эту формулу. Лучше умереть, исполняя свой собственный долг, чем браться за исполнение чужого, ибо идти чужим путем опасно. Допустим, водитель автобуса вдруг становится музыкантом. Да? И у него неплохо получается. Но он все равно так себе музыкант, хотя у него хорошо получается играть в ночном клубе. Вот. Но, конечно, никакой хороший музыкант не станет его слушать всерьез, воспринимать. Вот. А автобус ему не очень нравится. Он водитель автобуса, это просто записано, у него написано на роду, и там по карме и так далее, по династии он родился в династии автобусников, а не саксофонистов. Но вот нравится ему этот саксофон, играет он в кабаке, вот. Занимается не своим делом. Вот. Не нужно быть большим музыковедом, чтобы понять, что он занимается не своим делом. Однако играет хорошо, ему это нравится. Он занимается не своим делом. Тем временем автобус по нему очень скучает, и пассажиры тоже. Вот это такой простой житейский пример, но важно заниматься своим делом, это мы должны определить, пусть даже несовершенно, чем пытаться заниматься чем-то другим. Наконец, Арджуна, выслушав это, сказал следующее. Здесь, в финале третьей главы, Арджуна задает свой третий вопрос. Из 16, как мы говорили в Бхагавадгите, 16 вопросов Арджуны, и Кришна отвечает на них. Так вот, третий вопрос Арджуны, 3.36. Арджуна сказал, «О, потомок Вришни, какая сила заставляет человека совершать грехи, даже если он не хочет быть грешником?» Что же это за сила? Понимаете как? Иногда мы знаем, мы слышим, мы читаем прекрасные книги, мы слышим прекрасные повествования, Харикатху, и говорим, о, вот это путь. А потом вдруг какая-то сила берет меня за шкирку и заставляет заниматься тем, что очень вредно для меня, я знаю. Это противоречит всем религиозным принципам. И что же это за сила, спрашивает Кришна. Шри Бхагаван сказал, желание наслаждаться объектами чувств, которые потом переходят в гнев, рождается из гуны страсти. В переводе Прабхупады это просто вожделение. Это вожделение у Арджуны. Вожделение, то есть желание наслаждаться объектами чувств. Это не только и не столько половое чувство. Это скорее желание эксплуатировать материальный мир. Желание, как говорится, грести все под себя. В каждой ситуации быть пурушей, ну то есть наслаждающимся.
Шрила Бхактивинода Такур поет в одном баджане: «О мой Господь, когда же я оставлю это мышление, что я наслаждающийся в каждой ситуации? Когда я перестану хотеть взять все для себя, смотреть на каждый объект, как на предмет своего наслаждения?» Это вожделение у Арджуна крайне опасно, ибо оно поглощает всех и вся. Знай, что оно первейший враг души в этом мире. Откуда же берется это вожделение? О, это изначальный фактор материального мира. Здесь Кришна упоминает гуну страсти. Гуна страсти или раджас гуна – это модус, который побуждает, в принципе, весь материальный мир к движению. Любая жажда выгоды, любое желание процветания для себя, развития, чтобы нам было хорошо, нашим детям было хорошо – это гуна страсти. Вся привязанность к противоположному полу основывается на этом. Это называется вожделение, в принципе. Вот. Поэтому жажда деятельности должна быть целенаправлена. Она должна быть в соответствии с потребностями души, атмы. Каковы потребности души? О, это потребность в бхакти. Если мы не управляем своей потребностью действовать, тогда мы становимся рабами вожделения. Мы становимся сумасшедшими, как людьми, которые одержимы духом. Если дух вселяется в сердце, да, человека, в ум человека, он совершенно, как говорят сейчас, неадекватен. То есть он может сделать все, что угодно вообще в любой ситуации. Никто не знает, что ему этот демон скажет делать, и он будет делать, как раб. Вот. Поэтому вот эта сила Гита предостерегает против нее. Точнее говоря, не просто предостерегает, а дает позитивный метод, как управлять вожделением. Знаете как? Управлять вожделением звучит немножко странно. Как можно управлять ветром? Можно, если мы трансцендентны к ветру. Ветер не будет дуть на нас. Поэтому, если мы трансцендентны, понимаете, трансцендентны, значит, находимся на другом уровне, нежели ветер. Мы не заметим его. Пусть нас будет продувать насквозь. Йог, который сидит в трансе, он сидит в ледяных Гималаях, дует ветер, он ничего не чувствует. Также и здесь Кришна призывает Арджуна, будучи на поле битвы, быть трансцендентным к соображениям морали, к соображениям связи с телом, с чем-то внешним и так далее, и так далее. Просто исполнять свой долг в трансцендентном сознании. Дальше Кришна приводит такой пример. Подобно тому, как пламя скрыто дымом, зеркало пылью, а эмбрион материнской утробой, истинное знание дживы, в той или иной степени покрыто вожделением. Вот. Есть разные уровни развития сознания. О них говорится в 16 главе Джайвадхармы. Запиши, 16 глава Джайвадхармы. Различные уровни сознания. Полностью покрытое сознание, аччадита четана называется. Полностью покрытое. У растений, у минералов. Оно полностью покрыто. Вот. Аччадита, затем мукулита. А мукулита — это уже немного пробудившееся. Так вот, когда пламя скрыто дымом, это соответствует мукулита четана, то есть слегка пробудившемуся сознанию. То есть мы видим, что это огонь, хотя огонь скрыт дымом, как бы. Говорится, нет дыма без огня. Мы видим дым, огонь все же проступает. Мы видим огонь. Вот. Поэтому сознание уже как бы действует. Вот. Дальше, следующий пример. Зеркало покрыто пылью. Это уже не зеркало, а как бы какой-то брусок непонятный, стекла. Вот. То есть это зеркало, но мы не можем его использовать по назначению. Таким образом, это сознание, которое очень-очень почти скрыто. Санкучита-четана, спасибо. Санкучита-четана. Вот. И полностью скрытое сознание, аччадита-четана, это вот этот вот эмбрион скрытой материнской утробы. Вот здесь вот три сопоставления. Поэтому в разных степенях душа может быть покрыта вожделением. Здесь Гурудев говорит, что тот, кто обладает мукулита четаной, то есть сознанием слегка пробудившимся, он может быть садак. То есть вожделение иногда беспокоит, но все же видно, что это человек, ну, то есть, что это бхакта, скажем так, преданный. Вот иногда вожделение беспокоит. Кого не беспокоит, пока ты не на уровне ништха, да? Кого не беспокоит? Всех беспокоит. Вот. Поэтому нужно
каждый день бить ум, да, башмаком, да, как нас учат ачарьи, вот, и продвигаться вперед. И вожделение будет волновать все меньше, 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 меньше. Уберегаясь от оскорблений, особенно вайшнавов, чистых преданных. Поэтому говорится, если ты идешь по улице и видишь витрины, и если твое сознание приковывается этими витринами, о, значит, наверняка ты совершил оскорбление. Наверняка есть какое-то вожделение в сердце, проявляется. Вот. Поэтому как ты не повторяешь Хари Кришна, как ты не делаешь парикрамы и так далее, если оскорбление, тогда наверняка начнешь думать разные странные мысли, типа жениться или не жениться, хотя, может, ты, не дай бог, саньяси и так далее, все из-за оскорбления. Чувство, ум и разум считаются пристанищем этого желания наслаждаться. С их помощью вожделение скрывает знание дживы и ввергает ее в полное заблуждение. Так, вожделение – это такая сила, которая ввергает живую душу в полное заблуждение. Поэтому, о лучший из потомков Бхараты, прежде всего, обуздай свои чувства, чтобы навсегда уничтожить эту порочную каму, которая лишает тебя и гьяны, и вигьяны, и мудрости, и осознания меня. Говорится, что чувство выше мертвой материи, а ум выше чувств, выше ума разум, а еще выше она атма. Помните нашу схему с колесницей? Здесь она опять описывается. Таким образом, о Магачируки, зная, что дживатма, или индивидуальная душа, выше интеллекта, обуздай ум силой чистого разума, связанного с своим истинным «я», и уничтожь этого ненасытного врага, каму, или желание наслаждаться. Так вот, еще раз, когда джива полностью отдалась власти своего «я», у нее появляется сила чистого разума. И эта сила чистого разума выше обычного интеллекта, материального интеллекта. И поэтому она одухотворяет все чувства. И чувства могут тогда не реагировать на объекты внешнего мира. Так они всегда будут вовлечены в то, что называется Будхи-йогу. Мы закончили третью главу. Ох, у нас остался час до окончания нашей сегодняшней программы. Вот, что же мне делать? Мне так хотелось сегодня четвертую. Дело в том, что, как сказать, мы немножко отстаем. Но я думаю так, у нас будут две коротких главы, 11 и 12, они очень короткие. 11 у нас посвящена, там вселенская форма, там все быстро пройдет. 12 всего 20 стихов. Может быть, мы на этом отыграем. Вот, я хотел сделать предложение такое, что последний день мой в Красноярске, четверг, Экадыши, 27-е, мы можем последнюю лекцию просто сделать 27-го и там закончить. В 18 главе я хочу дать особую лекцию, потому что она самая длинная. Ну, так что мы можем так отыграться. В принципе, я к 5 главе так и не приступил, то есть к 4 главе так и не приступил. Вот, поэтому тогда завтра пускай будут 4 и 5, хорошо? Вот. Если есть вопросы, задавайте. Буду очень рад ответить. Наши новые друзья могут прийти завтра, то есть мы очень вас просим, приходите завтра опять. Сегодня, конечно, дживский день, все дживы празднуют, особенно в женских телах, просто все в букетах и венках. Поэтому, я хотел сказать гирляндах, еще не в венках, сейчас. Вот, поэтому многих сегодня не было, вот, но завтра, как сказать, рабочий день, наш семинар 9 марта, вот, поэтому пригласите всех прекрасных джив, особенно прекрасного пола, пускай все придут. Вот мы продолжим. Завтра 4 и 5 глава, конкретно мы уложимся 4-ю, 5 главу разберем. Виджай хотел что-то спросить. Угу. Значит,
Этот пример я дал, в принципе, чтобы сказать, что для нас важно определиться, какая наша природа. Понимаете, как? Бхакти, допустим, да? Что-то я делаю хорошо, что-то не очень. Вот. Но что делать, если то, что я делаю не очень хорошо, это моя природа? Допустим, моя природа, там, физический труд. Да? Так как я лентяй, у меня все валится из рук. Но, да. Знаете, хороший работник, но лентяй. Да? Или там хороший музыкант, но пьяница. Знаете, бывает. Часто бывает. Именно эти два сочетания. А порой разные, конечно. Хороший работник, но пьяница. Понимаете? А тут в ночном клубе больше дают. Давайте-ка я на саксофоне пойду играть. Там лучше дают. Вот. Но как он пьяница, у него все из рук валится. Что молоток, что саксофон. Вот. Но в этом случае все-таки он работяга. Это его свадхарма в данном случае. И, конечно, его свадхарма – это Кришнадас. Его подлинная природа – он слуга Кришны. Вот. Но если ему дать в руки четки, да, если он перестанет пить, начнет повторять святое имя, все равно он работяга, и это видно. Просто видно. Вот. Понимаешь, что? Когда мы вступаем в мир бхакти, что я хотел сказать, самое главное, когда мы вступаем в мир бхакти, мы становимся, в принципе, постепенно трансцендентны даже к варнашраме. Но это не сразу. Это не сразу. Вот. Но пока мы действуем в рамках варнашрама, я говорю, варнашрама – это традиционная индийская ведическая система четырех варн, четырех ашрамов, то есть социально-духовная система в обществе. Каждый занимается своим видом деятельности и проходит через четыре стадии духовного продвижения, тоже согласно положению в духовном обществе. Вот. Поэтому просто... Ну что, авторитеты, такие как гуру, вайшнавы, они видят, ты способен на физический труд. Хорошо. Я это все переношу вот с уровня чистого варнашрама, по которому ты задал вопрос, на уровень бхакти. То есть как варнашрама задействована в бхакти теперь. То есть с точки зрения бхакти, у меня тут контрвопрос, что важнее теперь для человека? Выполнять все-таки свой вид деятельности или вдруг менять свой вид деятельности? Наверняка первое. Наверняка выполнять свой вид деятельности. Потому что это, по крайней мере, не будет препятствовать бхакти. Понимаешь? Если ты плохо забиваешь эти гвозди из-за того, что у тебя немножко дрожат руки, потому что ты бывший алкоголик, то нужно всегда продолжать забивать гвозди. И лучше повторять Хари Кришна, чтобы не тряслись руки. Понимаете? Зачем менять работу вдруг? Зачем мне ехать на Северный полюс там и качать эту нефть внезапно, чтобы лучше заработать? Понимаешь? Лучше быть тем же плотником здесь. Пусть меньше платят. Но зато это будет лучше для моего бхакти. Порой преданные уезжают куда-то на Кукарикунду, на другой конец света, чтобы заработать. А потом, потому что мы, как сказать, мы знаем там адреса, и к нам люди обращаются. А Махарадж, вы скажите, в таком-то закадуке на горском городе есть преданные? Конечно, нету. А почему ты туда едешь? А вот там хорошо дают. Слушай, баба. Зачем ты едешь туда, где нет преданных? Зачем? Тебе же нужно сперва определиться, где есть ашрам, чтобы ты Хари Кришна лучше повторял. Так он едет на свою Кукарикунду, на свой Северный полюс. И так он оставляет бхакти в итоге. Поэтому для нас важно что? Хорошее общение, прежде всего. Прежде всего. Это прежде всего. И варна ашрама, важно понять, посвящена вот всему этому. То есть твой ашрам зависит от бхакти, и твоя варна тоже зависит от бхакти, в принципе. А во времена Прабхупады, допустим, Прабхупада посылал своих учеников разных специальностей, да, в основном хиппи, конечно, были. Но кто-то художник, кто-то, ладно. Художников он использовал, да, то есть музыкантов он использовал, да, особенно художников для оформления книг. Оставь все, идем со мной, то есть, как Иисус, да, печатать книги будешь, да. Человек никогда этим не занимался. Вот я не учился на книгопечатника, но я печатал книги, 7 штук, да, литовских, допустим, да. Я там, конечно, знаю язык, там все такое. Вот. Но вот именно вот книгопроизводством я не занимался. Но Гурудев сказал, печатай мои книги на своем языке. Первое, что он мне дал. Проповедуй и печатай мои книги на своем языке. Я никогда не знал, как получить ISBN, как там пойти в типографию, как разбираться в шрифтах, как там того, сего. Я печатал книгу для Гурудева. У меня там Quark нашел на PageMaker, понимаете?
У меня с такими глазами 5 месяцев. У меня не было компьютера. Я просиживал в этом интернатном пункте, понимаете, эти месяцы. Вот. Ну, я хочу сказать. Но Гурудев сказал, печатай книги. Почему? Также своим первым ученикам Прабхупада сказал, печатайте книги. И когда печатал Чайтанья Чаритамрита, это даже в книге Гиннесса, по-моему, есть, наиболее малый срок издания огромного многотомного издания. 3 месяца. За 3 месяца было напечатано 17 томов, 1974 год, 17 томов Чайтанья Чаритамриты. Падманабха Махарадж вспоминает, сидели сутками. Одни ложились спать, другие поднимались. Всех редакторов собрали, всех художников, всех оформителей и много-много непрофессиональной публики, конечно же, которые на ходу меняли свою профессию ради бхакти. Поэтому если нам гуру сказал, меняй свою профессию ради бхакти, тогда мы меняем. Если он даже водитель автобуса, он шел в типографию ради бхакти. Бхакти в центре – это царица. Все остальное посвящено ей. Ну, вот так примерно. А, 2 вопросика еще было, или больше даже. Да? Простим. Шри Гуру сразу скажет, что благоприятно для бхакти. Но как правило, понимаете, что вот я Гурудеву народ подводил немало. И даже речь не шла о профессиях, в принципе. Гурудев, то есть я просто преданность спрашиваю, знаете, у Гурудева там много-много учеников, 1000 уже было. И при одном подводишь, и так быстренько Гурудев куда-то проходит, и спрашиваешь у него, Гурудев, вот преданный хочет спросить, что ему делать. А Гурудев часто спрашивал, а что ты умеешь делать? Ну, я там слушаю, там воспеваю, там читаю, говорю, ну и делай дальше. То есть, самое главное то, что мы делаем в бхакти. Понимаете, что? Как мы поддерживаем свое тело, не так важно. Важно, чтобы это не препятствовало в том смысле, чтобы это было вегетарианским, чтобы это было безалкогольным, безнаркотичным, все такое. Желательно даже без чая, кофе там, вот. И тогда бхакти не будет потревожено. Нам важно, чтобы бхакти развивалась. Не просто, чтобы мы там больше денег зарабатывали, а чтобы именно бхакти развивалась. Это, да, это потому что карма-йога, понимаете, что Прабхупада Бхактивиданта с вами, Бхагавадгита, как она есть, он называет карма-йогу деятельность сознания Кришны, точка. Все, что он говорит. Это по сути так. Просто это вводный этап. Просто, понимаете, Гурудев, он, как Вишвана Чакраварти Такура нам дает, все по этапам, все термины введены. Вот. И просто нужно знать, что карма-йога, в принципе, это бхакти-йога. Говоря с точки зрения чисто бхакти, наш Гурудев ввел вот такую нам классификацию. Это называется аропа-сиддха-бхакти. Можете записать. Очень важно, Гурудев дал. Аропа-сиддха-бхакти. Есть 3 вида бхакти. Аропа-сиддха-бхакти, санга-сиддха-бхакти и сварупа-сиддха-бхакти. Вот это 3. Помните? Получение не пишешь. Вот. Аропа-сиддха-бхакти. Аропа означает обозначение. Аропа означает как ярлык. Вот водитель автобуса приходит в сознание Кришны. Ты что умеешь делать? Я водитель. О, хорошо. Теперь ты будешь водить наш микроавтобус с преданными. Будешь их перевозить. Или книжки будешь возить. Что ты будешь возить? Хорошо. Значит, это уже бхакти. Значит, на его деятельность водитель приклеивается сейчас ярлык бхакти. Но формально эта деятельность не входит в 64 вида бхакти. Там нет вида бхакти, там шраванам, киртанам, а руляном нету. Вот. Поэтому нету такого, чтобы рулить. Вот. Поэтому это вне 64. Но так как это уже бхакти, по сути, то мы наклеиваем бхакти, автобус, бхакти. Все. Поэтому аропа сидда бхакти очень важный переходный период для того, чтобы практиковать сварупа сидда бхакти, собственно бхакти. Понимаете как? Поэтому через вождение этого микроавтобуса с преданными или с книгами он нарабатывает массу сукрити, которая способствует чего? Укреплению его внимания. К чему? К харикатхе. Харикатхе. Поэтому он больше не будет засыпать на лекциях. Даже если он не спал ночь, вел автобус, да, в другой город, где харикатха, он, приехав туда, будет слушать, как
стеклышко внимания будет. Почему? Потому что он высокого духовного уровня уже. Знаете как? Он приехал, чтобы слушать своего гуру. Харикатху из его лотосных уст. Он не будет засыпать. Хотя всю ночь не спал. Может быть. Потом он отоспится. Но харикатхи он никогда не будет спать. Знаете? Поэтому нам очень важно обратить вот на это внимание. Что как нам развить интерес к харикатхе. Знаете как? Как нам развить вкус к харикатхе. А вкус к харикатхе это же, о, это высокий уровень. Это ручи по сути. Ручи. Всегда-всегда. Ты бежишь туда, где харикатха. Нама Ганесу Цадару Чи. Самое главное. Нама. Внимание к святому имени и к харикатхе. А сперва, да, внимание к своей работе. Там, окей. Но дальше преданный перестает быть привязанным. Его гуру снимает из-за баранки и в типографию его. Печатай теперь книги. Все. За тебя кто-то еще порулит. Новый бхакта. А ты больше... нужен мне здесь. Вот. Так у него уже больше. То есть прямая гуру-сева. Прямая гуру-сева, не важно, что ты делаешь. Иногда гуру может дать даже что-то, не попросит, как мне. Да? Я книг не печатал. Не печатал. Вот. Толком даже не проповедовал, но я как немножко, знаете, язык поставлен был всегда. Вот. Ну, он сказал, проповедуй. Ну, да, если кто хорошо говорит, проповедуй. Правильно. Кто хорошо пишет, о, прекрасно пиши. Вы знаете, наш Гурудев, он же кончал только гимназию, он не кончал там университет. Но он прекрасно писал. Шрила Вамана Махарадж тоже. У них у всех было, ну как сказать, не все были очень образованы, допустим. Кто-то просто пришел из деревни, но стали прекрасными писателями, прекрасными авторами статей, книг, потому что Гуру Сева. Мукам Короти Ваачалам, Пангум Лангаяти Гири, Крипата Махамлады, Гуру Тиантамна. Поэтому сейчас мы работаем, нам очень как важно вот наша там работа, характер работы, как мы зарабатываем, там, да. Когда преданный продвигается больше, он думает, сколько времени я использую на харикатху, сколько времени я на Кришну использую. Понимаете? Остальное поддержание тела. Вот это уже другой уровень. Да. Оромананда. А, ну это особая тема, ты знаешь. Это целую лекцию, это целый семинар. В следующий раз приеду, дам вам по Мадхурья Кадамбини семинар. Ну, вчера мы немножко говорили за прасадом, и Парамананда первый раз услышал эту замечательную сиддханту по Аништхита Бхакти. Это, кстати, позавчера, когда мы встречались, я вам забыл-то порассказать, да рассказать, в принципе. Вот. Ну, в трех словах, ладно уж. Так как я рассказывал, я только эти этапы, шесть этапов Аништхита Бхакти. Значит, Аништхита Бхакти – это бхакти без стойкой веры. Да? Все мы проходим через них. Первый этап называется Утсахамаи – ложный энтузиазм. Вишванатха Чакравати Такур приводит пример. Мальчик идет в школу, учит алфавит и приходит домой, радостно и сияет. «Мама, я выучил алфавит! Учитель научил! Это так просто! А, это арбуз! Я – это яблоко, а та – да я, и все, только фрукты, так замечательно, такой вкусный алфавит». На следующий день учитель стал преподавать, как буквы складываются, мальчик получил тройку, а потом, как слова складываются, мальчик получил двойку, а потом пошли рабочие прописи, мальчик стал писать палочки, пошли кляксы, учитель стал ставить в угол. «Фу, какая бяка, это школа, не буду в нее больше ходить», пришел он разочарованный. Мама и папа заставляют идти, он не хочет. Это называется гхана тарала, толстый, тонкий. Сперва толстый энтузиазм, потом тонкий. Так у преданного порой на коне, а порой под конем. А потом даже ход конем не помогает. Вот, потому что уже, как сказать, может какое-то оскорбление и так далее. В общем, что я хочу сказать. Этот гхана тарала очень критический период. Все должны пройти более или менее. Вот, у каждого этот проходит. Скорее бы, побыстрее бы оно все прошло. Вот дальше. Вьюдда викальпа. Нерешительность. Принять или не принять. Жениться или не жениться. Классический вопрос. Вот. Или поехать мне в Индию, или остаться в России. Вот. Но тут нужно идти к вайшнавам, что они скажут, и слушать. Вот. Иногда преданные прибегают к разным свидетельствам из шастр. Что мне принять, чего не принять. Спорит сам с собой, не может прийти к выводу. Вот дальше. Вишая Сангара. Объявление войны майя. Объявление войны чувством.
О, с этого дня я буду четко избегать всех объектов чувств. Например, телевизор. Но опять он сидит, медитирует, Харе Кришна, это мы проводили. Например, за стеной играет Спартак по телевизору. Конечно же, любопытно узнать, какой счет. Он опять отгоняет эту назойливую муху, но муха опять прилетает и говорит, что счет такой-то, Спартак выигрывает. Вот. Ну, если любимая команда победила, ну, конечно, нужно с друзьями встретиться. Друзья приносят пиво, но так оно и продолжается. То есть, Вишая Сангара очень плохо идет. Терпит преданный неудачу. Вот. Дальше. Не Макшима. Да, неспособность следовать данным обетам, обещаниям. Со следующего дня я буду повторять 64, но потом приходят друзья, болит голова после этого. 64 не повторил, на следующий день проспал. В общем, не 64, а уже просто или 4, или 6. И то с трудом для отмазки. И, наконец, старанга рангини. Это уже на более продвинутом уровне, когда преданный так говорит, что все заслушиваются, он так поет, что все старушки плачут, а девушки пишут письма. Вот, то есть очень становится рискованно. Вот. И все ему говорят, что он ЧП. Знаете ЧП? Чистый преданный. Вот. И он начинает верить. О, наверное, я ЧП. Все говорят, что я ЧП. Вот. Поэтому он начинает верить в то, что говорят другие. И он принимает эту похвальбу на свой счет. Поэтому вот эти вот шесть составляющих аништхи бхакти мы проходим перед тем, как придет ништха, а при ништхе уже их нет. Ништха – это твердая вера. Нет, они так же, как вообще этапы бхакти, они идут по синусоиде, то есть иногда мы на таком уровне, потом опять чуть-чуть ниже, опять они могут прийти в разное время непоследовательно. Ашок. Ниже шудры. Шудра, он хоть теист вообще. Да, правильно, это не наша адикара, в том смысле, что наша адикара в принципе бхакти, но сперва адикара только карма адикара. Дело в том, что бхакти доступна всем, независимо от того, какого мы уровня. Да, формально можно сказать, что мы из очень-очень падшей среды. Очень падшей среды. Вот. Но Прохлада Махарадж и многие-многие другие сказали, что преданный может быть даже собакоедом по происхождению. Как там? Випрат двишат гунаятада равинда наба парда равинда вимукат швапачам варишта. Швапачам варишта. То есть даже преданный, который из семьи собакоедов, он по уровню выше, чем брахман, который обладает 12 качествами брахмана, но не предавшийся душой, не является предавшейся душой. Если преданный, хотя он по карме пал в этой жизни до уровня ниже шудры, у него есть бхакти, он мука сукрити, неизбежный, из прошлого. Он был в Индии, он был брахманом, он совершал преданное служение, но из-за какого-то оскорбления судьба его бросила в невегетарианские края, не брахманские, да, в красноярские или черноярские какие-то края, где у него сперва нет возможности, опять-таки по карме, совершать бхакти, но потом, когда он соприкасается с источником бхакти, вайшнавом, у него все вспоминается очень быстро. Поэтому этот прогресс быстро-быстро происходит. Он, то, что говорится в Гите, продолжает с того же уровня, на котором остановился в прошлой жизни. Вот так. Поэтому здесь варнашрама не является ведущим фактором. В принципе, в бхакти не является варнашрама ведущим фактором. Так же, как чистка зубов не является ведущим фактором в деятельности в течение дня. Это является важным фактором, но не все, как сказать, все не поглощающим, не самым главным. Вот так. Поэтому зубы надо чистить, варнашраму надо соблюдать. Но это не является самым главным.
Еще вопрос? Молчи. Ну, конечно. То есть в этом все и дело, что нужно заниматься бхакти-йогой. И, значит, Кришна дает эти три процесса – карма-йога и гьяна-йога. Но есть одно очень большое «но», которое я подчеркивал в вводной лекции, хочу сейчас повторить, что те карма-йога и гьяна-йога, о которых здесь говорит Кришна, они всегда ориентированы на бхакти. Большой ошибкой является считать их отвлеченными, независимыми от бхакти, как многие-многие люди думают, что ты сейчас можешь заниматься чем-то другим, кроме бхакти. На самом деле и карма-йога, и гьяна-йога, о котором говорится здесь, завтра мы будем рассматривать гьяна-йогу, они ориентированы полностью на бхакти. Они на самом деле составные части бхакти, и можно их также назвать карма-йогу, можно назвать аропа-сидда-бхакти, например. Вот. Поэтому, кроме чем заниматься бхакти, чем еще заниматься? Ничем не нужно заниматься. Да, поэтому, конечно, не нужно заниматься атеистичной гьяной или просто кармой, согласно карма-канде. Карма-йога, которая здесь осматривается, это часть бхакти. Поэтому Прабхупад сразу говорит деятельность сознания Кришны. Это не карма-канда никак. Поэтому мы опять потом остановимся на лестнице йоги. Лестнице йоги, где карма-йога занимает очень устойчивое место. В начале бхакти мы занимаемся карма-йогой. Берем свою деятельность, приспосабливаем ее к преданному служению. Окей? Еще вопрос? Наши новые друзья, если что-то хотите спросить, я очень рад. Вас не? Нет? Это просто так. Руку подняла просто так. Окей, кто еще руку поднял не просто так, пожалуйста? Окей, мне все-таки кажется, что что-то сегодня записалось. 2,5 часа эфира. Может быть, не все видели, так или иначе. Окей. Шримад Бхагават Гита ки джай. Шрила Вишванат Чакраварти Пада ки джай. Парамарадитам Шрила Гуру Дева ки джай. Нитай Гор Примананде Хари Хари Бол. Сейчас мы арати предложим. Ямуна сделает арати, да? И Мохан. У него тилака нет. Есть? Хорошо, тогда Мохан пробу. Значит, встаньте все, пожалуйста, берите песники. Желтые песники раздайте всем. Ребята, желтые песники раздайте. В желтых песниках 31 и 35 страницы.